Так, ну что ж, всем привет. Вы на канале Panda Wants to Play. И сегодня мы будем играть в Minecraft Dungeons. Игра вышла сегодня в 11 утра. Вот. Стоимость сейчас точно не вспомню. 1500 с чем-то рублей, короче. Очень дорого, как я считаю, но будем смотреть, насколько она себя оправдала, эта игра. Так, классически создаем персонажа, смотрим, что у нас тут и есть, что мы можем поменять. Новый, да? Интересно, интересно. Так, что тут можно выбрать такого? Дорого, да, согласен, прям вот. Ну, Microsoft, они такие, вот у них там особо скидок нету, игры такие дорогие. Не знаю, чем это, вообще мотивировано. Вот так. Вот у нас есть классический Стив. Ну, тут все остальное у нас за дополнительные деньги, понятное дело, так. Сейчас что-то мне ничего вот не нравится особо. Давайте вот этого, что ли, вот лысого такого. Или не, что-то у него, как будто на морде что-то нарисовано, не пойдет. Тут девки в основном. Так, короче, пусть будет вот это вот. Так, лесоруба. Давай посмотрим, что за лесоруб где. Что уже поменять нельзя, типа выбрал и все. Да ладно, серьезно. Давай нового. Так, лесоруб, да? Что за лесоруб? Где? Вот этот вот. Ну, короче, про которого я говорил, типа у него на лице что. Ну ладно, пусть будет. Вот, я что-то, правда, и не слышу звука из игры. Да подожди, ДК, подожди, может быть, нет, может быть, что-то другое. Почему-то не слышу я звука из игры, блин. Так, здесь вроде все нормально. Ну ладно, сейчас посмотрим, когда в игру зайдем. Давай, выбираем, короче, этого. Все, выбрать, погнали. Сетевая, пусть будет сетевая, может быть, кто-нибудь приконнектится. Будет интереснее, если кто не зайдет. Так, начать игру по сети. Все, погнали. Да, звук, судя по всему, не идет из игры. И это хреново. Это хреново. Сейчас будем смотреть, что за фигня. Так, здесь у нас все нормально. Странно. Ага, я понял. Так, сейчас, по идее, должен заработать. Ну-ка. Сейчас посмотрим. О, камера поплыла, блин. Вообще. О, так нормально. Так, ну что не грузимся? Что за фигня? Путешествие в побережье кальмаров. Ну-ка давай, загружайся. Сейчас еще не сработает и будет вообще просто фиаско. Ну, блин, начинается. Зашибись. Так, ладно, сейчас 5 сек, я разберусь.
No doubt this is the work of the evil arch-villager and his minions. They sweep across the land like a ravenous scourge, subjugating or destroying all in their path. This is a time for heroes like yourself. Make haste. The villagers have needed. Спустились мы. Погнали. Поиск цели. Следуйте за навигационным маркером, чтобы достичь текущей цели. Ага. Все, я понял. Так, здесь у нас инвентарь. Значит, в правой руке у нас лук, в левой, ну или наоборот, да, меч. Уровень 1, мощь 1. 3 слота у нас для того, чтобы что-то можно было вставить. Да что ж такое, блин. Что ж не слава богу-то все. Сильно шипит? Я просто как бы стрим включил, вроде нормально все слышно. О, ну слава богу. Так. Знаете, что еще хотел глянуть? Я хотел настройки глянуть, видео, посмотреть, все ли у нас там по максимуму. Потому что мы все время играем по максимуму, да? Так. Дисплей графика, да, 2К, все понятно, графика красиво. Максимально красиво давайте поставим. Масштаб индикаторов, ну пусть будет 100, расширить настройки графики. А что там может быть такого? Давай применим. Ага. Вертикальная синхронизация, ну пусть будет. Счетчик FPS нам не нужен, ограничение FPS. Пусть будет, ну, в принципе, это никак не повлияет на трансляцию, ну ладно. Посмотрим. Высокое, качество теней высокое. Частицы, понятно, все, применить. Окей. Ну что ж, погнали. Ну, первые впечатления, конечно, положительные. Мне нравится. Мне нравится, что они в такой манере решили создать игру. Может быть, ей этого и не хватало. Плавно все движется, мне нравится. Игра на Unreal Engine 4, поэтому это чувствуется. Это сразу чувствуется. Конечно, зомби здесь такие слабоватые, потому что в реале-то они в Майнкрафте не с одного удара гасятся. Так, стрелы какие-то у нас тут. Окей, забрали. О,
с одного выстрела скелета, ну, понятно. В настоящем Майнкрафте это было бы, конечно, слишком изи. Так, вон, идем за значком. У нас там в верхнем левом углу значок. Нужно идти туда. Сейчас посмотрим. Звуки классические, понятно, и Майнкрафт. Кое-что добавляли, музычка новая. Ой, промазал. Да ладно. Так, подальше отойдем. Оп, отсюда, попал. О, супер. Я снайпер. Окей. Ну, с одной стороны, может быть и хорошо, что они с одного удара гасятся, потому что если их будет много, будет... О, ну-ка эти. Нет, эти уже с двух. Эти уже урон наносят, таки успевают. Выглядит очень красиво, да, мне нравится на самом деле. О, сундучок. Клево. Хлеб. А, тут еще и жрать надо? Да ладно, серьезно? Блин. Регенерация. Типа я его сразу съел, да? В инвентаре у меня его нет, понятно. Окей. А, это регенерация просто. То есть я хлеб съел, и, короче, какая-то регенерация у меня 10 секунд или сколько-то, я сейчас просто не увидел. Короче, сколько-то секунд идет она. Опа. Ой, это что такое? Его валить надо? Переживите осаду. А, да, это фигня. И все, что ли? 2 человека? Супер. Новый уровень. Ого. Ты, что так быстро-то? Я вообще не ожидал даже. А с каждым новым уровнем вы получаете балл наложения чар, который можно использовать для улучшения предметов. Откройте инвентарь, чтобы попробовать. Так, уровень 2. Зачаруйте снаряжение. Выберите из своего снаряжения предметы, на который хотите наложить чар. Ну давай, пусть будет меч. Так. И выберите чары. Для каждого предмета можно выбирать случайные чары. Выберите сейчас. Так. Ослабление есть. Есть целеустремленность. Ну давай ослабление пусть будет. Ослабление вашей атаки снижает урон от атак всех ближайших врагов на 5 секунд. А, вот оно что. То есть это не я как бы наношу, да, дополнительный, а по мне проходит меньше. Так, а целеустремленность что такое? Повышение урона, наносимого раненым врагам. Вот это вот лучше. Так, следующие 2 слишком дорого. Это понятно, пока мы это не можем сделать. Короче, понятно, за каждую прокачку у нас появляются очки, но это классика, да? И мы можем что-то с этими очками делать. Окей. Интересно. Победите захватчиков, зов героев, окей. Ну, я тут профи, смотри, выстрел луком, удар мечом. Вы подобрали пирострела, артефакт в инвентаре. Вы только что подобрали артефакт. Откройте инвентарь, чтобы добавить его в снаряжение, окей. Щелкните правой кнопкой стрелы с фейерверком в категории артефакт, чтобы снарядить их. Щелкнули. Так, теперь у нас это здесь. Мы, получается, можем этим стрелять. А насколько этого хватит, интересно. Используйте артефакт. Артефакт. Добавленный в снаряжение артефакт можно использовать в любое время. Ага. Сейчас попробуем. Сейчас только на... А, во, нифига, у нас тут рычаг, короче, какой-то. Супер. Только что открыли ворота с рычагом. Ну-ка. Бам. А, подожди. То есть, получается, нужно сначала один нажать, чтобы использовать эту стрелу. Так. Давай вот сейчас у нас будет... Ага, вот этот скелет. Сейчас мы его завалим. Попробуем, посмотрим, как она работает. Вот я нажал. Бум. Ого. А, она что? А, не, подожди. Она заряжается. То есть ее можно несколько раз использовать. Супер. Так, сюда как? Ой, я чуть не упал. О, богатство. Люблю богатство. Изумрудики, бля. А вот ягоды, кстати, как из какого-то мода. По-моему, в оригинальном или они есть там. Что-то я не помню. И фонарики, понятно. Тоже из какого-то мода. Столбы, вот это все не похоже, по крайней мере. Озеро, вода, смотри, вода какая-то прям блестит все. Так, идем по заброшенной тропинке, смотрим, что там дальше. По стрелочке, по стрелочке.
И куда-то мы пришли. И что это? Победа. Так быстро? Миссия заканчивается. Короче, мы не успели. Деревню разграбили, но он говорит, типа, не отчаивайтесь, вы можете еще все исправить, типа, туда-сюда. Не успел прочитать, но смысл понял. Путешествие в лагерь. 414 нанесенного урона, попадание снаряд 70%, вот это я косой. Открыто 50% сундуков, то есть, получается, я шел тупо за стрелочкой и пропустил еще 50% сундуков. Зашибись. Исцелено 18, урона нанесено 414. Как так? Что за фигня? Сундук какой-то блатной. Оба, она еще там. Удочка, бля. Удочка — надежный спутник каждого искателя приключений. Пригодится не только на рыбалке. Так. Мы ее можем снарядить, получается, да? На кнопку 2, и можем ее, если что, использовать. Опа. Забросил, типа, такой, да? Оп-оп. Ага. Ясно. Так, ну и что, это типа у нас лагерь такой, да, тут? Выбор миссии. Давай выбирать. Так, леса криперов. Ой, блин, если они такие же, как в Майнкрафте, это будет просто жесть. А у нас тут ничего другого-то и нету, да? Она будет постоянно висеть, Антихрист, поэтому не переживай. Не получится так, что ты вдруг подойдешь к финалу, а я ее закрою. Нет. Такого не будет. Так. И все, что ли, у нас получается одна миссия, это заблокировано и заблокировано. И леса криперов у нас получается доступно, да? Посмотри следующую, ну-ка. Легко. Тут уровень сложности можно выбрать. Ага. Если мы выбираем второй уровень сложности в этом лесу, то нам рекомендованная сила 4 должна быть. И мощь снаряжения артефакта от 1 до 9. То есть, получается, так как у нас сила 1... Нет, не переживай. Стрима-то не было всего пару дней. Там в субботу последний был. В воскресенье, понедельник не был. Так, знаешь, что меня интересует? А есть какие-нибудь прокачки здесь? Вот. Типа качеств, да? Ближний бой, дальний бой, доспехи, артефакты. Что-то я не понял, короче, как прокачивать перса. Есть ли здесь вообще такая тема? Непонятно. Потому что там типа пишет рекомендуемый уровень сил 4, а как ее поднять-то этот уровень-то? Непонятно. Или вот это вот сила у нас получается. Ну ладно. Сейчас будем разбираться. Ладно, получается у нас одна миссия доступна. Давайте начинать тогда с... Пусть будет первый уровень сложности, потому что не рекомендуют нам с этой уровнем силы заходить туда. Ну ладно. Путешествие в леса криперов. Ой, если они сейчас будут так же взрываться, как в Майне, это будет весело просто. Блин, это надо будет. Так, по указу архизлодеяния на весь свободный народ объявлен врагами Злодеянской империи. Где-то в этих лесах проходит караван с пленными селянами, везущий их на работы в далекие земли. Найдите караван и остановите злодеян. Иначе наших друзей ждет ужасная участь. Окей. Сейчас всех направо-налево раскидаем. Так. Погнали. Ага, сколько их тут? 4. Сюда можно стрелу зарядить. Сейчас мы их всех вытащим на мостик. А что они все там стали? Давайте сюда, идите, пацаны. Хочу стрелу, короче, испытать на большом количестве мобов. Ну чё вы, давайте, не стесняйтесь. О, ничего себе. Супер. Да, но ее надо использовать на большем количестве, конечно, она слишком мощная. А так это, конечно, расточительство. Окей, я понял. Все, погнали. Так, где у нас, куда дальше? Туда, да? Хорошему надо, конечно, все блоки исследовать, потому что, судя по всему, здесь какие-то есть скрытые места, где всякие плюшки спрятаны. И плюшки нам помогут, скорее всего, в чем-то. Так, вот, смотри, кто тоже куча. Ой. И что это было? Теневая форма, а что это? Что это значит? Они меня не видят, типа?
А, точно, прикинь, какое-то зелье, короче, я выпил. И они меня не видят. А, подожди. Ну-ка. Бэм. Неудачно немножко метнул. Ну да ладно. Мне нравится анимация, вот, когда они падают, умирают. Такого в классическом Майне, конечно, нет. Здесь они постарались. Видно. Ой, блин. Пацаны, все, прощайте. Фух, слава богу, я отбился. Подожди. Ой, тут босс какой-то. Ну так себе босс, на самом деле. Так, а как это? Ага, вот. Зелье я выпил, у меня, короче, здоровье становилось. А где-то зелье брать, как его делать, непонятно. Когда мне понадобится в следующий раз, что мне делать-то? Что делать, пацаны, блядь. Я ж пропаду так, нахуй. Бэм. Классная анимация смерти, причем у всех разная. В зависимости от того, под каким углом они, короче, по-разному падают. Блин, это молодцы, они постарались на самом деле. Ой, бля. Ой-ой-ой. Ну-ка. Пил. -1. Пил. Окей, бэм. Там босс какой-то, блин. А давай зарядим по нему. Нормальной стрелой, да? Бум. Смотри. А, она его не вывела, нифига. Фу. Интересно. Это что? Это еда? Окей, динамит забираем. О, а что с ним делать-то? А, вон он что. Он еще из... все, понял. Просто не сразу разобрался, поэтому кинул, когда пришлось. Но получилось вроде неплохо. Весело. Немножко стремновато, конечно. Так, карта у нас тут есть, понятно. Погнали. Вот этого надо освободить, да? Окей. Найдите караван, новая цель. Так, что-то он нам, короче, рассказал. Типа, туда иди, короче, вон туда. Ну, такие себе они снайперы, конечно. Я надеюсь, что на более сложных уровнях они будут повеселее стрелять. Вот так, конечно, слабоваты. О, овца. Здрасте, а вас можно убивать? О, можно. Мясо. Яблоко. Яблоко с овцы? Серьезно? Это как вообще? В классике такого не было, конечно. Яблоко с овцы. Так, тут, короче, этот какой-то данж. Вот так вот, как профи, да, всех раскатали просто. Бэм, на. Оп. Ха-ха-ха. Супер. О, подожди, это что? Это корова. Да. А что ничего не дали? Да ладно, вы серьезно? Я так старался и сюда шел. А, тут еще есть, смотри, какой секретный проход. Окей. На изи просто, смотри. Не забываем следить за здоровьем. С коровы изумруд. Серьезно, лучше мясо дали. Так, ну и что, я вот пришел сюда, типа... Ага. О, да ладно, это типа этот заброшенный... типа заброшенной крепости. Ну-ка. Что-то, мне кажется, мы, конечно, не туда пришли, но посмотрим, что там. Опа! Да ладно, ну ладно, посмотрим. Да ладно, ну ладно. Что здесь? Новое местоположение. Глянем на карту. Ничего не понятно, ясно. Ой, бля. Ой-ой-ой. Самое время испытать нашу волшебную стрелу. Бум. И все равно что-то как-то не особо помогло. Ладно. Нет, ну он дерется вообще как Супермен. Просто с одного удара такую толпу, короче, завалил. Молодец. А это какой-то мощный, походу. Ага. О, супер меч. Меч редкая. Давай поставим. Ее уже можно поставить, да? Вот он на 4 получается. Сила 4. И то есть, получается, этим мечом можно теперь сложность повышать. И тут, короче, еще можно зачаровать. Я забыл, как зачаровать.
Шанс в 30% вызвать удар молнии, наносящий урон ближайшим врагам. Неплохо. Это что, паралич? Замедляет молнию после удара на 3 секунды. Ой, чуть не убили меня здесь. Так, что еще? И отравленное облако дает шанс в 30% вызвать отравленное облако поражающих врагов в зоне на 3 секунды. Я вот молнию, короче, взял бы и вообще не парился. Слишком дорого. У меня пока нет возможности, блин. Да, нам нужно уровень прокачать, чтобы у нас очко появилось. Все, понял. Ладно. Меч уже есть, уже хорошо. Сила 4, блин. Сейчас с этим мечом вообще не проблема. Сейчас раскидаем всех. Теневая форма, а теперь нас никто не видит. На какое-то время. Вообще на изи просто. Сейчас я его еще прокачаю, блин, вообще вот супер меч. Так, подожди, а вот там мы еще не прошли. Не хочу я рано выходить. Надо все посмотреть. А вдруг там какой-нибудь сундук есть секретный? Вот здесь вот еще какая-то тропинка. О, вот я же говорил, вот сундук. Вот и все. Это что? Это тоже изумрудики, классно. Так, ну все, здесь уже тупик. У нас все, считай, здесь мы все проверили. Пойдем дальше. Вот здесь вот еще с этой стороны сейчас посмотрим. Так, а вот этот вот что за локация? Ну-ка, ну-ка. Здесь мы точно не были. О, смотри. Гробница, там морда крипера нарисована. И здесь супер сундук, что там? Офигеть, ну-ка смотрим, что за меч. Такой же, как у меня, блин. Не, ну, жалко. Ну ладно, что, а можно вот так сделать? Нет, нельзя, блин, так бы в 2 руки взял бы 2 меча и вообще, как берсерк, просто шел бы во всех. Зелья вот, да, хреново, что сразу используются, вроде как бы, когда они не нужны, блин. Надо было бы их, конечно, тоже, вот, знаешь, на горячих клавишах вот здесь вот сделать. И... Да. Не получается. Они, во-первых, рандомно, я так понимаю, выпадают, и не всегда, наверное, в нужное время. Да, надо было просто, наверное, тупо вот здесь вот их поставить, типа, они у тебя копятся, ты просто ставишь горячие клавиши, типа, и используешь, когда тебе нужно. Так, ну да. Косячок получается. Все, из подземелья мы вышли обновленными, у нас меч 4 уровня. Сейчас никто от нас не уйдет, просто он физически не сможет это сделать. Только если босс какой-нибудь попадется. Но и то, я думаю, мы его накрячем просто легко. О, все, новый уровень, сейчас надо меч прокачать. Так, сейчас мы только отойдем маленько в сторону, чтобы нас не сожрали. Смотрим, что, короче, молнии, да? 30%, шанс 30% вызвать удар молнии. То есть получается, что это каждый 3-й удар? Или все-таки это не связано с последовательностью ударов? Улучшить. Окей. Сейчас проверим. Так, здесь тупичок у нас. Пошли дальше. Раз. 2. 3. 4. 5. Не, нифига. Короче, как повезет, когда эта молния выскочит. Ну ладно. Там есть еще следующий уровень, посмотрим. Будем копить очки и прокачивать наше оружие. Тупик.
Сейчас будет спидран, короче, по этой игре по-любому. Так, ключевая точка какая-то, только что-то это. Следующая не загорелась, непонятно куда идти, но пойдем, короче, по местности сориентируемся. Ага, вот еще одна загорелась, значит правильно идем, типа. Так, а здесь что-то тупик, нах. А, нет, вот. Нет, тупик, судя по всему, да. Блин, окей. А, вот она загорелась внизу. Все, туда надо идти, короче. А вот эти грибочки, что? Ничего, да? А, вот мост, все, понял. Ничего себе, со пустого скелета столько изумрудов выпало. Да я так богачом стану. О, ну-ка, что там? Опять обычный меч какой-нибудь, да? Ну-ка, смотрим. Ну да, обычный. Что с ними делать-то потом? Продавать можно? Нет, интересно. Целеустремленность. А, тут еще, короче, разные. Тут есть скорость, есть область. Чары разные. Все, я понял. Так, ну я правильно иду? Я не пойму. А, нет, стрелочка теперь в другую сторону показывает. Окей. Ты уверен? Ну-ка, давай посмотрим. А, прикинь, точно. А я иду, думаю, что, блядь, никаких молний нету. Вот она, почему их нету. Все. Блин, сейчас протестируем. Так, погоди, там я был вроде, да? Почему у меня стрелочка опять не горит? А, вот сгорелась, окей. Сюда. Сюда, о, тын-тын-тын. Все, теперь я вижу. Опа, статуи криперов прикольно сделано вообще, классно. Я сейчас это, я думаю, а, вот они, точно, смотри. Как мы и говорили, вот они. Окей, значит, если находишься на уровне выше или ниже, не попадаешь. Нужно на одной плоскости находиться. Ну, слава богу, что они тоже такие слабенькие, это хорошо. Так, это что такое? Это какой-то дом в виде морды крипера, окей. Какой-то он, короче, нефункциональный. Пойдем дальше. Ага, вот отметочка нах. Ой-ой-ой. А, нифига себе. Так он не вплотную подходит и взрывается. Это опасно, это уже опасно. Так, надо аккуратней быть. Зелье силы. Теперь у меня на 30 секунд сила. Зашибись. Кого вот мне валить? Вот зачем она мне выпала? Зачем я его выпил, во-первых? Какой от него толк, если рядом нет мобов? Ну хорошо, вот. О, молния, кстати, пошла. О, вот теперь супер все. Сейчас будет спидран. Просто на изи. Ну и все. Зевс отдыхает. Гроза на 9. А что это значит? Гроза умноженная на 9. Гроза всех зомби. Можно, короче, сложность повышать однозначно. Здесь, правда, самая легкая. Это самый легкий уровень, поэтому так все просто. Блин, а если вот здесь вот вчетвером играть, так это вообще тут можно быстро пробежать все, всех просто раскидать направо-налево. Быстро-быстро и все. Так, ага, смотри, у нас деревня какая-то появилась, или что это? Так, давай вот это что? А это просто изумрудики, мать его. Просто изумрудики, понятно. Окей. Здесь больше ничего у нас нет интересного. Колодец нерабочий. Дальше что здесь?
А, вон пауки появились. О, ну-ка. Надо посмотреть. Ой, они еще стреляют. Зашибись паутиной, бля, мать его. Ну-ка. А, ну они тоже дохлые. И это радует. Но это пока. Это пока. Мне кажется, это пока. Сейчас я сейчас зайду в здание. Я сейчас просто хочу окрестить посмотреть. Если здесь что-нибудь еще интересное. Недалеко отбежим, посмотрим. Сейчас зайдем обязательно, чтобы не все, ничего не пропустить. Там какое-то подземелье опять очередное. Так, погоди, вот здесь она у нас. Сейчас мы его мимо пробежим, бля. Припасы. Ага, хлеб. Типа сразу съел и все. Регенерация, ну ясно. Это что? Ясно, алмазики, понятно. Изумрудики, точнее, так. Здесь что? Здесь ничего не функционально, просто дом какой-то. С плюшечками вкусненькими. И все. Типа да, ну ясно. Что-то как-то хиленько. Все, пошли дальше в лес. Паучий лес. Вообще, по идее, крипер... А, подожди, это подземелье. Паучье подземелье, мать. Мне интересно, если они попадут по мне в этой паутиной, меня насколько зафиксируют долго. Смогут ли они успеть подойти и меня сожрать? Ну или что они там сделают? Зелька. Сила. Окей. Вообще на изи. Давайте зарядим по ним нормальной ракетой. Вот такой вот. А, поймали меня. О, смотри, как я классно зарядил по ним. Забираем, что тут? Ботинки. Ботинки, какие-то ботинки. Ну-ка, давай посмотрим. А, что-то я не вижу ничего. Ага, вот они. А как их одевать или что? Ага, нифига. А, вот на третий типа. А, все, я понял. Это типа тоже артефакт. Получается, если я их нажму, то что, я быстрее побегу? А, точно, смотри. Все. А, так это можно на изи убегать просто от них. Оба-на, 3 стрелочки. Освободите селян. 3 стрелочки сразу появилось. Так, ну и что, куда идем? Пошли с этой стороны. О, один готов. Да слабоватые что-то они. Что-то молнии нету. Ну-ка, а у меня тут меч стоит. Да, вроде с молниями все. Странно. А, вот прошли. О! А, смотри, у меня здоровье на нуле. Блин, я сейчас чуть не сдох. Я просто чуть не сдох. Ух. Сейчас бы я тут показал бы мастер-класс, блин. Так, 3 из 5. Еще 2 где-то, еще где-то 2. Окей, а вот еще один. Так. И еще один. Так, а как туда зайти? Окей, я не понял. Где-то здесь? Нет, не здесь. Давай с этой стороны посмотрим. Оба-на! Здравствуйте. Какой-то маг тут, мать его.
Сейчас они меня приложат, блин. А, так они дохлые. 3 классики. О, это мне всегда нравится. Я не знаю, есть ли смысл убивать этих животных ради еды, если сердце как бы полная регенерация не нужна. Наверное, нету. Найдите выход, побег. Окей. Получается, сундучок был, да? Пойдем посмотрим. Может быть, я что-то пропустил. Первого жителя. А где я первого? Ну, вот где-то справа, да, когда заходили. Сейчас глянем. Это гробница. Вот здесь вот. А, точно, слушай, нифига себе ты наблюдательный. Сейчас бы изумрудики просто профукал бы. Не, ну так-то иногда вот в таких данжах, конечно, прилетает малец по лицу, скажем так. Вот, когда их много. Не знаю, что там будет на более сложных уровнях. Но так-то иногда прилетает, конечно. С динамитами они вообще прикольно придумали вот эту тему. О, отлично, новый уровень, что-то можно прокачать, сейчас посмотрим. Какой-то был вроде лес криперов обещали, а по факту какие-то скелеты и пауки. Так, надо только нам где-нибудь встать так, чтобы нас не съели. Посмотреть, что у нас там нового можем сделать. О, стрелы забираем. Так. Так, у нас 1 очко получается. Так, и... Да, 3 было и хватит. Ну, как-то несерьезно, да. У нас вот, кстати говоря, лук более мощный. Надо поменять однозначно. И их, кстати, тоже можно качать. Давай посмотрим. Под завязку заряженные стрелы наносят больше урона и сильнее отбрасывают и врага. Так, что еще? Ускорение, увеличение скорости каждого последующего выстрела. Сброс 1 секунда после атаки. То есть каждый раз я буду стрелять все быстрее, да? Ну, не знаю, я, наверное, вот это все-таки сделаю. Под завязку, который больше урона наносит и сильнее отбрасывает. Пригодится потом, я думаю. 571 стрела у меня в инвентаре, неплохо. Я думаю, этого надолго хватит. Так, стрелочка у нас горит вниз. Пойдем за ней. Да, слегка побыстрее начал кидаться. Стрелять, точнее, кидаться. Вообще на изи скидал. Это какой-то кликер, блин. Игра-кликер. Просто на них надо попадать и все. Че? Нефункциональная тема, но красивая. Красиво. Мне нравится, как динамит взрывается. Мне нравится, как динамит взрывается. Стихами заговорил. Не, мне пока игра нравится. Можно зависнуть. Она вроде такая, как бы, не однообразная. То есть ты думаешь, когда играешь в подобные игры, что там будут уровни какие одинаковые, там типа просто сложность будет периодически увеличиваться. Нет, такого ощущения здесь нету. И это радует. Может быть, потому что локации такие.
Спаситесь из леса криперов. Так, тут еще спасаться надо, оказывается. Я думал, мы сюда пришли, короче, свои порядки наводить, а мы тут спасаемся. Кого только непонятно. Я не вижу никакой опасности, чтобы спасаться. По-моему, здесь я хозяин, я хищник в этом лесу. Это что такое? Опа, опа, опа. Опа, ой-ой-ой. Сундук внизу был. Ща. Пошли сундук возьмем. А вот здесь уже интереснее начинается. Здесь уже как-то, когда они начали телепортироваться, особенно крипер. Это что такое вообще было? Он неожиданно просто появляется и бам, ты не успеваешь, короче. Так, спасибо за наводочку. А вот здесь уже как-то нервы щекочет, мать его. Посмотрим, что дальше будет. Дверь победы. Все, что ли? Блин. Я думал, будет что-нибудь. Эти селяне вырвались, что-то там, короче, я типа всех спас. Все, я молодец. А я думал, что-то будет поинтереснее. Так, стрел выпущен 211, открыто 43% сундуков. То есть, блин. Больше половины пропустили, подвижны 91%. Мобы исцелено 47%, понятно. Попадание снаряда 88%. Ну, конечно, снайпер я тот еще. Окей, смотрим, что нам дали за это. Бледная поганка. Отважные воины едят бледные поганки перед битвой, впадая в безумие. Оу. Наверное, понадобится когда-нибудь. Так, мы вернулись в свой лагерь. Окей, и нам теперь... Ага, смотри, кузнец тут есть. Подожди, а вот это... О, сундучок, ну-ка. Изумруда. Вы нашли сундук с изумрудом. 50. Забрать. Так. Я так полагаю, их можно как-то использовать, наверное, да? Случайный предмет снаряжения за 80 изумрудов. У меня их 201. Что, берем? Нет? Как думаете? Или подкопить еще? А то сейчас выпадет какая-нибудь фигня, блин. Типа лука там первого уровня или меча, блин, второго. Давай попробуем, короче. Ну, надо же просто попробовать, потом посмотрим. Бам. Большой лук 3. О, мощь 3. Большой лук создавался скорее для охоты, но не подведет и в бою. Я тебе не могу пока сказать, потому что я сам первый раз играю в эту игру. Ну, пока только у него. Может быть, где-то еще появится такая возможность. Отлично. Так, ставим лук. Ставим лук 3-го уровня. На нем вроде... А, смотри, на него какие-то чары тоже можно накладывать. Лучезарный выстрел дает шанс 20% создать круговую зону, исцеляющую всех находящихся вне союзников. Ну, это если в кооперативе играешь, нужная тема. А что еще? Бонусный выстрел. При любом выстреле также происходит второй выстрел ближайшего врага. Второй выстрел наносит меньше урона. Ну, так себе. Увеличение. Выпущенный снаряд разрастается в полете, нанося дополнительный урон удаленным целям. Это прикольная штука. Ладно, будем иметь в виду. Новый уровень у нас появится, мы это все качаем. Что дальше? Значит, смотри, лес криперов у нас пройден на легком уровне. Но уровень можно повышать. Вот. Поэтому будем иметь в виду, да? Теперь, что у нас здесь? Жуткая крипта. Они предлагают нам пройти на втором уровне сложности. Потому что рекомендованная сила 4. А если мы увеличим этот уровень, здесь они рекомендуют освещение в инвентаре. Не как зачарование нельзя снять. Давай посмотрим. Вот, допустим, у меня есть зачарованный лук, да? И забрать. Что такое забрать? Слушай, и правда, смотри, забрать отплату. То есть я забираю, у меня появляется очко и 15 изумрудов, если я снимаю с него зачарование. Правильно?
Давай попробуем. Да. Можно. Можно снимать. И это прикольно. Теперь у нас появилось очко. Очко. Да ты знал, ты специально такой вопрос задал. Ты знал, что так можно делать. Так, и вот это сколько здесь нужно? Здесь, ага. Давай вот эту, короче, прокачаем тему. Супер. Все. Бля, вообще четко, я не знаю. Теперь все сейчас, блин, короче, все сейчас организую, все сделаем. Если что-то, короче, у нас не пойдет, мы просто оружие за чарки снимаем, короче, и новое чаруем. Вообще тему. Главное, чтобы изумрудики были в наличии, и все. Так, ну давай смотреть. Жуткая крипта. Они нам предлагают второй уровень, третий, значит, там рекомендованная сила 10. Опасно. Но можно попробовать. Да? Как думаете? Вот, кстати, тут еще пооткрывались все остальные. Мокрое болото. Значит, описания никакого нет. Непонятно, что там нас ждет. Каньон кактусов. Тоже непонятно, что там ожидать. Ну, короче, вот такая фигня. Я думаю, что... Давай сюда пойдем. Поставим максимальный уровень сложности. Да. Чисто просто посмотреть. У нас, в принципе, ботинки есть, нормальный лук есть, меч есть. Почему бы не попробовать? Ну, проиграем, так проиграем, ничего страшного. По новой, значит, полегче поставим. Главное не тупить и быстренько все делать. А, это подземелье, мать его. Ой, ё-моё. Да, теперь у нас скелеты не... Понятно, я понял. С одного выстрела у нас уже никто не убивается. Да, ой, мать твою. Да, это будет весело на самом деле. Это будет достаточно весело. Стрел, да, блин, кстати говоря, у меня стрел мало, блин. Придется вручную отбиваться. А, блин. А против криперов как это делать? Зашибись, прикинь, сколько его валить-то надо теперь. Это он один, а если их кучка будет такая небольшая? Блин, здесь надо нажимать троечку, чтобы убегать. Да, это будет весело. Вот здесь уже будет весело. Держим, значит, палец на троечке и на однерочке. От криперов однозначно придется валить. Ай, не успел. Блин. Так, все. Я почти умер. Сейчас ждем, пока у меня восполнится, значит, моя лечилочка. Тут еще надо попривыкнуть, как это все делать, блин. А здесь пластинки, интересно, выпадают, если скелет попадет в крипера. 16 стрел, блин, если мне сейчас не выпадут стрелы, то мне хана. Без лука здесь как-то, ну, несколько проблематично. Ай, я застрял, прикинь, я в столб уперся и застрял, я сейчас чуть не сдох. Вот здесь я уже нервничаю, у меня одна стрела осталась как бы, блин. Не, ну у меня есть еще взрывающаяся, но она, и надо ждать, пока она перезарядится. Засада вообще, короче. Слава богу, что хоть пауки с одного убиваются, блин.
все, стрел нет, я пустой. Я пустой просто вообще, бля. Ну-ка, может быть, сейчас выпадут. Нет. Теперь я понимаю, почему здесь уровень сложности 3. Блин, это да, это уже сложновато. Вот что теперь с ним делать? Вот, ну ладно, хорошо, я могу подбежать, ударить и на 3. Не успел, просто не успевает. Не успевает убежать. Ну-ка. Да, не успеваю. Но я сейчас и не нажимал. Я думал, хотел просто в обычном режиме уйти, но бесполезно, короче. Блин. Это засада. Здесь уже, да, весело становится. Гораздо веселее. Ну-ка. Анимация смерти Крипера бесподобна просто. Бесподобна. Особенно от взрыва. Быстрота. Зачем мне сейчас быстрота? Она у меня и так есть, как бы. Мне сейчас здоровье надо восстановить. О, ну-ка давай, стрелы. Нет, не стрелы. Блин. Понятно. Ждем, пока стрела восстановится. Мне нужна стрела. Но это только -1. Дальше что? Что дальше? Ай! Четко он по мне попал прям. Беги! Не, ну половину сносит, вообще нифиг делать. Так. Надо, короче, тапочки-то все равно включать, как-никак. Есть они у нас, нужно использовать. Теперь я понимаю, почему здесь так весело. Бог грома, блин, Тор. Если бы у него был в руках молоток, все, копия Тора, блин. Ну он, в принципе, сам взрывается. Главное, его вообще можно как бы урон не наносить. Просто надо отбежать вовремя и все. Это реально, кстати говоря. Но если их много будет, блин, я не знаю. Вон, и смотри, куча какая. Комнатушки, гробницы, тут все дела. Короче, чем-то на Диабло похоже, блин, местами. Стрелы, дайте стрелы, блин. Вот тапочки вообще здесь в тему. Жалко, что доспехов никаких нет, но это, наверное, пока. Возможно, они появятся там попозже. Так, я неправильно, походу, иду, но нужно и здесь все посмотреть. Потому что, как правило, в таких местах есть интересные плюшки. Кнопочка. Вот, смотри, кнопочку нажали. О, мать твою. Ой-ой-ой, зачем я это сделал? О, боже. Run, Forest. Ну я считаю, я достойно вышел из ситуации. Более чем вообще просто. Главное собраться, конечно, с мыслями просто. Все кнопки вспомнить и все. Зелье силы выпил, короче, какой-то лук. Ну-ка, что за лук, надо посмотреть. Лук второй, лук, ну, короче, ничего нового, ничего более сильного, да, чем у меня есть зелье. Вот, короче, грибы. Есть грибы, можно поставить, допустим, давай поставим их на удочку.
Но удочка нам, в принципе, пока не нужна. А так у нас гриб, можно же его тоже использовать для увеличения скорости атаки и движения, кстати говоря. Почему нет? 1, 2, 3, короче. 1, 2, 3. Наши кнопки волшебные, они нас спасут. Так, смотри, короче, вот. Здесь у нас все зашибись получилось. Тут что? Ага, тут вот еще, смотри. Сокровище. Испытание пройдено. Учитывая, что это 3-й уровень сложности, я вообще молодец просто. Так, пошли дальше. Стрелка указывает вниз, но мы... Ага, смотри, тут еще такая же комнатка. И еще сокровища. Так, ну что, деремся? 46 стрел. Ой, блин, я поздно включил грибы. Гриб, короче, сожрал поздновато, когда уже всех завалили. О, что это? Что это? Это броня, ребята. Уникальная доспехи лучников. Уникальные доспехи. Вы знаете, что это значит? Уникальные. Это значит, что они очень редко выпадают. А где она? А как одеть-то? О, супер. Вообще молодец. Так, смотри, ее тоже можно, кстати, зачаровать. Вот. Не зря я пошел, короче, на 3-й уровень сложности. Главное сейчас не сдохнуть. Будет все отлично, просто отлично. Нравятся мне эти комнатки волшебные с сокровищами. Можно много интересного найти здесь. Так, там мы были, я просто не помню. А, да, мы отсюда пришли. Все, идем наверх. Идем по нашим значкам. Вот здесь вот уже веселушка начинается. Смотри, сколько их там. И вот здесь вот кнопочка, походу, какая-то, нет? Мне показалось. А, да, это просто шаги, мне показалось. Так, ну а как же туда попасть? Давай разбираться, нах. Сейчас... А, смотри, сундучок. Тут у нас бесхозный, что ли? Никто не защищает? Да ладно, на халяву. Классно. Видимо, я здесь уже был, просто не добил кое-кого. Так, вот у нас вход. Окей, пошли. Пошли искать. Какие-нибудь плюшечки интересные. Чё факел не горит? Экономите? На свете экономите? Так, давай сюда. Да, хорошо, приветы. Еще раз. Бля, игрушка прикольная, мне нравится на самом деле. О, смотри. А, нет, я думал, это меч, короче, новый выпал. А это просто сила. Ран. Бежим. Бум, отлично. Смотри, какой красавчик. Да взрывайся ты уже, ты чё? Они какие-то хитрые стали, посмотри. Они, короче, смотри, не взрываются, когда начинают зажигаться. Они ждут, пока я приближусь. Такой раз, прекратил взрываться. Какие хитрые криперы стали. Ну, я тебе и написал, что это не майн. Я написал, что это Minecraft Dungeons. Это просто, да, визуально похоже на майн, но это немножко... Хочешь, я тебе расскажу историю, короче, как это все было? Пришел чувак, короче, простой программист, ну как программист, пацанчик, короче, который умел программировать. Вот, типа, возьмите меня на работу, короче, Mojang. Или Microsoft, ну, короче, что-то типа этого. И ему сказали, типа, давай любую идею, короче, подкидывай нам на основе майна, а мы посмотрим. И он, короче, вот эту вот фигню, он написал вот эту игрушку. Ну, не в том виде, наверное, в котором она впоследствии вышла. Но вот, короче, идея вот такая была. Типа сделать там прохождение по подземелью в стиле майна.
И все. И они, короче, она не то что зашла, они поняли, что это, короче, будет бомба. Ну, бомба это или нет, я пока не могу сказать, потому что она вот только сегодня вышла. А что из этого получится, время покажет. Ну, они, короче, сгорелись этой идеей, и он отдельную фирму создал и, короче, начал сотрудничать то ли, ну, короче, с Моджингом, то ли с Microsoft. И все, они, короче, вот эту вот игру сделали. Прикольная тема. Ну, мне нравится, мне на самом деле пока нравится. Здесь можно подзависнуть, малец. Вот. Есть такие мелкие недостатки, конечно, там вот типа, что зелье сразу употребляет, там, когда оно не нужно, да. Вот. Но... О, смотрите, короче, какой-то скелет лежит. Но это... Они такие незначительные, на самом деле. Так. Давай, короче, еще вниз сходим, потому что у меня что-то там ощущение такое, что... Блядь, тут еще, короче, смотри, под тобой кирпичи, короче, проваливаются. Можно просто вниз улететь, походу. Вот сюда я хочу сходить, посмотреть, что у нас здесь. Смотри, вот здесь вот значок есть. Значит, там что-то есть интересное. Надо сходить однозначно. Вот, просто пацанчик кинул такую идею, и она сошла. Все, и теперь у него все в шоколаде. Молодец. Я считаю, молодец. Ой-ой, тут надо мост быстро проходить, иначе улетим вниз нафиг. Что-то тихо, как-то странно тихо. Сейчас будет замес. По-любому, когда тишина, это предвестник бури. Вот смотри, вот смотри. Открыть ворота. Что за ворота, что там, бля? Там какое-нибудь чудовище, походу, по-любому. Кто-то орет. Кто-то дичайше орет. Бля, беги, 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 Форест. Бэм. Ё-моё, сколько их тут? Пацаны, пацаны, ребята, блин. Я берсерк. Мне пофиг, мне все пофиг. Все, вам всем хана, новый уровень. Смотри, я сейчас всех раскатаю. Вы сейчас просто открыли ящик Пандоры, блин, пацаны. Зря вы вообще меня просто потревожили. Красавчик вообще просто. На изи, бля. Сердечко целое даже осталось. А что, ничего не дали, бля? Серьезно? А, не, вот, смотри, сундучок. Ну-ка, давай глянем, что тут. А это что такое? Доспехи охотника, редкая. Блин. Так у меня уже есть этот, как его, доспехи лучника. Че, мне теперь переодеваться, что ли? 7-й, а у меня 5-й получается, да? А если я сейчас одену, у меня вот это пропадет? Нет, смотри, мощь 4 стала. То есть это 9-й, нет. Короче, это хуже, это надо куда-то продавать. Да, у меня 9-й. Нет, это мы не будем менять, потому что у меня здесь легендарка. Или, эпичная, да? А вот это редкая просто. Короче, это хуже фигня, надо ее продавать. Не нужна она мне. Так. Не, ну что, смотри, нормально разобрался. Главное не ссать, пацаны, просто. Грибочки, вы смотри, у меня грибочки на двоечке. Их нажимаешь, короче, и вперед. А они прям как это, берсерк. Все дела. Да, лучник лучше, я уже понял. Ну, она легендарная, это... Блин, я не знаю, почему мне так повезло. Ну, короче... Бля. Только не это. Паутина и крипер — это просто сочетание бомбическое. Просто бомбическое. Неудачно поймает тебя паук, и крипер подойдет, и все, до свидания. Вот смотри, вот здесь уже их много, блин. Здесь уже надо аккуратнее. Опять он меня поймал, блин. Сейчас надо повнимательнее здесь. Так, давай в ту сторону. Там у нас куча незаконченных дел. Слава богу, пока стрелы есть, можно отбиваться нормально. Когда их не будет, надо будет поаккуратнее уже играть. Вы видели крипера, у которого стрела в башке?
Это вообще прикольно. Вон, смотри, видишь, стрела в голове и ногой дрыгает такой. Классно они придумали вообще. Вон, смотри. Ножкой дрыгает, лежит. Бэм-бэм-бэм-бэм. Со стрелой в голове. Вообще молодцы, ребята. Так, чё, подожди, у нас что, здесь ничего нет, что ли? Да ладно. А зачем мы сюда пришли, да? Да вы гоните. Фу. Просто какой-то закуток никчемный. Так, погнали дальше. Погнали по нашему маршруту. Подожди, смотри. Опа, я пропустил тут кое-что. Это мы заберем. А, смотри. Не, все, я понял. Это в таком-то, где мы были, все. Просто здесь немножко бустил. Одну хрень. Но это, как всегда, у нас изумрудики, блин. Ну, тоже лишним не будет. Во, стрелы. Зашибись. 109 стрел. Неплохо. Блин, мне нравится игруха, но дорого, конечно, дорого, очень дорого. Косаря за это, ну, ей цена, ну, максимум, ну, рублей 500, может быть. Ну, это мое мнение, конечно. Microsoft всегда, блин, в этом плане, блин, у них все дорого. Эти сраные игры там бешеных бабок стоят. Так, во, сундучок, ну-ка. О, зелье силы. Подожди, если... Два зелья, они что, одновременно у меня выпьются, что ли? Да, с зельями, конечно, косячок. Стрел, нормально, пока живем. 270 изумрудов, 272. Так, здесь все. Ничего мы здесь не пропустили. Вот там еще какой-то сундук я вижу. Ну-ка. А, это все, здесь мы открыли. А здесь? А, здесь мы были, все. Здесь все у нас проверено. Идем туда. А, беги. Блин, вот это слишком самоуверенно было. С криперами нельзя так обращаться. От них нужно просто убегать. Либо луком. О, кнопочка, наша любимая кнопочка. Ну чё, в путь? Или это не та кнопочка? Злобный смех. О, блин, это ж просто паучок. Подожди, бля. Вот интересно, они за стеной стоят, значит, он может свою паутину сюда запулить. А я не могу в них луком. Нормально. Нет, это вообще, это не, так не пойдет. Гриб, хаваем гриб. Сейчас всех разнесем. Берсерк в деле. Просто берсерк в деле. Грибов. У меня их... Есть еще грибы. Отлично. Что-то какой-то звук прошел. Вот, кстати говоря, у меня 1 очко есть. Вот что прокачать меч? Но здесь нужно 2 для того, чтобы молнию улучшить. А больше мы ничего сюда повесить не сможем. То есть одна чара, короче. Одного типа. То есть мощь, я так понимаю, скорость... область. То есть вот это, наверное, откроется впоследствии. Это тоже можно будет накинуть. Вот. Но получается, нам на меч нужно 2 таких копить. Ну ладно, будем копить. О, смотри какой. О, сейчас будет замес. Просто огромный замес. Так, надо, короче, собраться. 1, 2, 3. Зелье. Все, я готов. Давай читать. Это что, не Некрономикон? Кирка. В смысле кирка? А зачем кирка? А что, тут можно что-то добывать? Подожди-ка, ну-ка.
А где... Я не понял, а где монстры? Кого мне динамит-то кидать? Это что, халява, что ли, просто? Это просто какая-то халява или что, я не пойму. Или это замануха, типа, сейчас ты, короче, наберешь такой, а там начнется... На выходе, короче, начнется просто... Жесть. Так, все забрали. Там динамит еще остался, блин, я не хочу его оставлять, на самом деле. Вот и все, прикинь. Я просто в дырку упал, ну блин. Сейчас буду мстить за все это. Еще с дырками с этими аккуратно надо. Опять какой-то звук. Короче, скорее не они тебя убьют, а ты просто сам упадешь куда-нибудь. И что, и все, что ли? А, вот он, смотри, сундучок какой-то дали. Ну как, что там? Лук. 6. Супер. Сейчас мы его прокачаем. Так, только бы нас не сожрали, пока мы будем этим заниматься. Лук, смотрим. 6 уровень. Забираем. Вот это надо чары отсюда снять. И перекинуть на вот этот. А, только здесь уже другие чары. Зашибись. Ну давай смотри, под завязку. Под завязку где-то мы читали. Бронебойность. Выпущенные стрелы иногда приобретают бронебойный эффект. Ну, так. Сейчас посмотрим, что вот это у нас. Блять, я же говорил, у меня сейчас будет. Блин, нормально меня приложили. Все, давай дальше. И вот это что у нас? При любом выстреле также происходит второй выстрел, но это было понятно. Так. Что взять? Бронебойность? Или под завязку? Давай бронебойность, короче. Каждая третья стрела. Пусть будет. Так, что я еще хотел глянуть? Я хотел глянуть вот это вот. Костюм-то тоже у нас можно зачаровывать. Сюрприз. При любом использовании зелья исцеления вы периодически создаете случайный расходный материал. Интересно. Это интересно. Трусость. Если у вас полное здоровье, вы наносите повышенный урон в ближнем и дальнем бою. Меня опять кто-то мочит? Они меня не оставят в покое, блин, мне придется с ними разобраться. Так, я не дочитал, короче. Так. Замедленный выстрел. Подожди, я что-то не понял. А где? У нас же трусость там какая-то должна была быть. Почему все по новой? Я же вот это вот нажимал. Вот оно, все. Если у вас полное здоровье, вы наносите повышенный урон в ближнем и дальнем бою. Ну так себе, короче, возможность. Снежок. Каждые несколько секунд выпускает снежок в ближайшего врага, кратковременно оглушая его. Вот это можно взять. Все, берем. Итого у нас очков нет, у нас 415 изумрудов. Все, мы потратили, все прокачали. И кирка. А зачем нам кирка? Она тоже, короче, урон в ближнем бою наносит 17. Только смысл? Смотри, он подошел, снежок, короче, в него вылетел без моего участия. Его оглушила. Нормальная тема. Так. Кирка 3-го уровня, 17 урон в бою. У меня стоит меч 12-20. Кирка, блядь, 17. Ну ладно, посмотрим. Потом. Так, ну что, погнали дальше. Снежок у меня, епта, снежок. Меч распылить, можно очки получить. Но а зачем? Да, я могу забрать чары с него, но что, ты предлагаешь мне кирку прокачать?
Ой, мать, смотри, сколько их здесь. А, у меня там на мече первого уровня что-то, какие-то чары есть, что ли? Ну-ка, давай посмотрим. А, вот, кстати говоря, точно, давай заберем. Нет, это мы все заберем. Одно очко. Но у меня получается, здесь 2 нужно, здесь тоже 2, здесь тоже 2. Я пока его, как бы, это очко никуда не могу использовать. Так, здесь мы были. Давай, пошли. Вот тут у нас веселуха, у нас там куча криперов, блин. И у нас осталось всего 18 стрел. Это катастрофически мало. В смысле? Свинья нападает на меня с сундуком? Свинья тоже против нас? Она же наш друг. Ты чё? Свинья, ты чё? Все, стрел нету. Мимики Майнкрафта. Ой, блин, так. Что-то я там взял, блин, мне сейчас времени нет посмотреть даже это все. С этим наплывом мобов. Что у нас прилетело? У нас меч 4-го прилетел. Понятно, но у нас тоже 4-го, как бы смысла в нем нету. Все. Больше ничего вроде, да? Погнали. У нас, короче, 2 варианта. Либо туда, либо сюда. Но здесь надо все равно посмотреть, зачистить. Ой, ёпта. Снежок прилетел в крипера. Видели? Ой, еще раз. Беги. Бэм, нормуль. Еще один. Беги, беги, беги. Хорошая тема вот эти снежки, блин, вообще просто. Особенно, когда у тебя стрел нету. Нормально спасает. Вообще. Супер. Блин, не успел. Малец не успел. Веселуха начинается. Опять. Так, здесь у нас тупик. Тут у нас комнатушка, интересно, что-то. Но он нам предлагает в ту сторону идти, но я хочу здесь все-таки все проверить. Вот, кстати, пока он оглушен, его можно же просто завалить. Что я куплю? Опа, сундучок, супер. Так, здесь у нас тупик, ничего нету. Пойдем сюда. Какой-то сад у нас здесь. О, стрела, наконец-то. Нифига себе, с него из воды выпало. Вроде обычный скелет. Такое бывает, да? Так. Классная вот эта тема снежок, надо ее прокачивать. О, новый уровень, отлично. Не успел. Давай посмотрим, что у нас там. У нас теперь 2 очка, мы можем теперь что-то прокачать. А вот что интересно? Лук или меч? Или костюм, доспехи? Доспехи лучника уникальные, 9 уровня. Снежок, если мы сейчас качаем, у нас будет интервал срабатывания 3 секунды. Это вообще тема, короче, забираем все. Забираем. Все. Теперь у нас супер просто будет все. Бронька такая отличная.
Теневое зелье, короче, я так понял, пока ты не проявляешь никакой агрессии, можешь спокойно, короче, идти. Они тебя не замечают. Как только начинаешь стрелять, оно действие его исчезает. О, вот это он ему, короче, влепил. Молнией, блин, нормально. Здесь что-то ничего нет, видимо, мы здесь уже были, да? Пойдем дальше. О, здесь тоже пусто. Вот какой-то мощный стрелок, блин. О, посыпалось, смотри. Я чувствую, короче, мы озолотимся. После похода в это подземелье можно будет не один предмет, короче, взять у кузнеца. Так, ну и чё, здесь какой-то свет, и чё толку, ничего здесь нету, пусто. Блин, странно. Так, вот у нас сундучок, супер. Изумрудики — это всегда хорошо. Не успел. Молодец, сейчас сдохнешь. Пьем, пьем, пьем. О, лук. Надо посмотреть, что за лук. А что его? А, вот он, 10-й, да ладно. О, отлично, смотри. Вот это, короче... Подожди, минуточку. Ко мне нельзя просто так подкрасться теперь. У меня защита пассивная стоит. Да, вот сюда спрячемся. Смотри, короче, с этого лука забираем чары. Да? А сюда накидываем. Так, отравленное облако и... Блин, а вот это почему закрыто? Что ж вы, блин, никак не поймете, что я защищен со всех сторон, блин. Так, смотрим. Увеличение, выпущенный снаряд разоставится в полете. Все, вот это нормальная тема, забираем. Окей. Смотри, у нас теперь лук 10-го, меч 4-го. Ну, меч пока слабоват, конечно. Но зато у нас бронька офигенная. Кнопочка, так, окей. Это замануха. Бля, сколько их тут? Не, ну я сейчас, короче, практически не проиграл. Я вовремя просто восстановление здоровья нажал, я увидел, короче, что у меня проседает все сильно. Вот если бы я сейчас не нажал, все, мне бы хана. Ну, прикинь, там 2 таких босса, короче, было вообще. Сейчас вот реально чуть фейл не случился. Редкая кирка. Редкая? Зачем мне редкая кирка? Что с ними делать вообще? 8-го уровня, урон в ближнем бою 22. Блин, у меня на мече стоит максимальный 20. Вот хочешь не хочешь, придется кирку ставить. Но 22 урон. И еще можно, в принципе, и вкачать ее. Какие здесь у нас перки? Ну-ка, за некоторыми вашими атаками моментально следует еще одна атака. Окей, допустим. Целеустремленность. Повышение урона, наносимого раненым врагам. Понятно. Так, кара повышает урон, наносимый нежити. А кто, что у нас к нежити относится? Зомби-скелеты или только зомби? Просто если только зомби, как бы, ну, так себе, конечно, способность. Давай вот тут, короче, попробуем, ладно. Так, ну и что, забираем, что у нас тут? Призы, нах.
Зелька здоровья, я так понимаю, она через время регенерируется, то есть брать их ничего не надо, она как бы сама есть. Просто нужно какое-то время для того, чтобы она восстановилась, все. Ну, в этом плане прикольная тема. А вот с другими зельками, которые эффекты какие-то дают, ну, конечно, тут можно было по-другому сделать. Так, ну что, здесь мы зачистили, идем, короче, по основному направлению нашему, да? А, теперь туда, окей. Смотри, у нас боевой воин с киркой, но. Кирка круче, чем меч, блин. Он со стрелой в башке крипера идет. Нормально, нет? Они должны были уже давно умереть. Но они все равно идут. Одна стрела, отлично. Теперь это настоящий майнкрафтер с киркой, все как положено. Стрела такая огромная валяется. Так. Ну и что, здесь есть что-нибудь в этой стороне? Здесь тупик. А здесь? А здесь что-то есть. Все, сейчас будет замес. Окей, я понял. Стрелы закончились, зашибись вовремя. Меч. Есть какой-то меч выпал, какой-то лук, ну лук фигня, первого уровня. А здесь что? 2 динамита и меч 6 уровня. Меч 6. Кстати, там может быть урон уже побольше, чем на кирке. Сейчас посмотрим. Так, меч 6. Смотри, 14-22 урон. Блин, но... Есть ли смысл? Хотя у меня уже был 6. Ладно, пока не будем менять. А что с луком? Лук у нас 1 выпал, но это фигня, короче. Пока с луком делать ничего не будем. Динамит. Динамит вообще классная тема. Сейчас закинем по кому-нибудь. Ясно. А у нас тут что, выход? Типа мы победили, что ли? Или что, я не пойму. Да ладно, что-то как-то не густо было. Может быть... А нет, смотри, в этой стороне что-то еще есть, надо посмотреть. Вот это сейчас будет бум. Супер, смотри. Вообще молодец. Зашибись, у меня стрел нету. Ой, куда я его кинул-то, блин. Не, двойная атака тоже прикольная тема. Вот если бы ее на меч можно было поставить, может быть и можно, не знаю. Было бы вообще супер. О, стрелы прилетели, 50 штук.
Я сейчас просто берсерка включил. Так, что здесь, что здесь? Здесь нифига здесь нету. О. Блин, поймал меня. Держись, братан, ты сможешь. Оба-на, вот это прилетело. Вовремя я нажал. Но главное про лук не забывать, и все будет хорошо. Вот зачем мне сейчас зелье силы, блин, вот не знаю. Когда я уже всех завалил. Бессмысленная фигня. Какой-то один паучок остался. Да, блин. Засмотрелся на чат, блин, прилетело мне от 2 криперов. Так, ну чё, здесь вроде все, смотри, сюда ведет. Пойдем посмотрим. Ну, все, походу, на выход ведет, да? Получается, здесь у нас все пройдено. Покиньте крипты, ну да, все. Типа все. Новая цель, покиньте крипты. Ага. Давай карту глянем, что у нас. Да, тут ничего не видно. Открыто сундуков 13 из 19, найдено секретов. Секретов всего 1 найдено из 4. И еще 3 секрета где-то есть. Надо повнимательнее играть. Во все закоулочки, короче, надо ныкать. Залазить, прям смотреть. О, нормально прилетело. Все, стрелы закончились. Банан. Не, вот снежки тема вообще, оно выручает. Когда стрел нету, вообще прям нормально выручает. Овца-то что здесь делать, мне непонятно. Она просто по краю ходит, и вот сейчас ей прилетит, короче. И все. И не будет овцы. Она вот не в том месте, не в то время просто тусуется. Такая вот прямо она овца. Коровы тоже что-то вообще не к месту. Так, я правильно иду? Вроде да, стрелочка у нас сверху. Все, типа, я прошел. Не, ну смотри, я вообще молодец. Я, блин, на 3-м уровне сложности прошел, учитывая, что у меня не было для этого шмоток нормальных. Путешествие в меню. Не удается подключиться к службе Minecraft Dungeons. Повторите попытку позже. Зашибись. Я надеюсь, мой прогресс не слетит, мать его. В
Вот у них, судя по всему, тоже, смотри, нагрузка на сервера возросла, они ни хрена не справляются. Путешествие в меню они пишут. Путешествие в меню. Так, смотрим, что там нам дадут. Ботинки 11 уровня, ботинки скорости. Так, ну у меня есть одни, сейчас посмотрим, какого они уровня у меня. У меня 3-го были, сейчас 11-го нам дали, супер. Куда вот этот весь шмот девать? Это надо, наверное, продавать все, да? Если это возможно. Непонятно, можно, нельзя. Так, пойдем посмотрим. Кузнец, случайный предмет снаряжения. Распылять... ну, допустим. Вот, типа, раз, все, окей. А можно, короче, их несколько, нет? Нифига, только по одному, да? 6-го у меня кирка, ну, в принципе, нормально. Подожди, а у меня нет, чар на нем нету, да? Нету. Это все нафиг. Кирка 3-го тоже не нужна. Вот это я не знаю, есть смысл вставлять. Удочка. Ну, удочка пусть будет, потому что она у нас одна. Если нам ее дали, значит, она для чего-то нужна. Так, все. Все. Одно очко есть у нас. Можно что-нибудь применить. Попробовать. Случайный предмет снаряжения. Ну, давай попробуем. Мантия вызова. Мощные магические руны, вотканы в ткань этих мантий. А их происхождение истинные силы покрыты тайной. А время перезарядки артефакта минус 25 аура, скорости перемещения плюс 15. И чё? А я могу ее одновременно использовать с доспехами или нет? Наверное, вряд ли, да? 10-го уровня. Нет, не могу. Блин. Ага. Ну давай посмотрим, что она нам дает, эта мантия. Плюс 36 здоровья. Время перезарядки артефакта на 25% уменьшается, и аура скорости перемещения увеличена на 15%. Хорошо, запомнили, да? Теперь смотрим доспехи лучника. Плюс 30 здоровья, то есть на 6 меньше. Несущественная разница. Аура скорости перемещения плюс 15, то же самое, что и в этом. Еще и стрел на пучок плюс 10, и еще урон в дальнем бою плюс 30. Нет. Однозначно доспехи лучника, а вот это придется распылить, походу. Потому что вряд ли я ее буду использовать. То, что время перезарядки артефакта 25% уменьшается, ну... Это такая себе, конечно... возможность. Короче, сливаем. Пока, короче, чем... мои доспехи лучника, я ничего не вижу. Так, кинжалы. Ну, как кинжалы, это оружие трусов, по крайней мере, так говорят. Оружие в каждой руке. Вот это прикольная тема. А какой у них урон? Давай посмотрим. О, он еще 10-го уровня, прикинь. Но у него мощь. У них мощь меньше гораздо, да, область меньше, но скорость выше, чем у кирки. Да? Так, а если мы эти кинжалы прокачаем? Что там есть? Вампиризм. Победа над мобом позволяет вам восстановить немного здоровья. Объем восстановления зависит от максимального здоровья моба. Блин, у него урон всего 12 в ближнем бою. Блин, это такая вот опасная штука на самом деле. Можно огребсти, пока ты его там будешь пилить еще и в ближнем. Так себе, конечно. Отравленное облако дает шанс 30% вызвать отравленное облако, поражающее всех врагов в зоне на 3 секунды. Понятно. Целеустремленность. Нет, я бы все-таки кирку оставил, хрен с этими кинжалами. Может быть... Даже то, что 10-го уровня ни о чем не говорит. У меня кирка 22 урона наносит, а на 8-го уровня. Ну, как бы... Мне кажется, это покруче будет. Так, ну и чё? Давай смотреть. Вот у нас получается чё? Подожди, а я разве Да ладно. Погоди-ка.
Почему? Я же прошел на 3-м уровне сложности. Что за фигня? Я же на 3-м проходил. Я не понимаю, короче. Сейчас вот обидно, бля. На 3-м я же прошел, блин, а 2-й все равно. И 3-й не законченный получается. Все, ладно, хрен с ним. Следующая миссия. Мокрое болото. 5-й уровень. Рекомендованная сила 22. Но я так понимаю, он не дает нам, что ли, да, выбрать этот уровень или что? Так, ладно, короче, давайте я сейчас по-быстрому перекурю и продолжим. Наверное, пойдем сейчас в мокрое болото. Максимальный уровень сложности поставим, если он нам позволит это сделать. Проверим, на что мы способны. Все, 5 минут.
Ну что, я вернулся? Сейчас камеру поправлю. Окей, что, погнали, максимальный уровень, идем, да? Попробуем, посмотрим, проверим себя. Артефакты под вопросом неизвестны. Видимо, там что-то прикольное. Поехали. Путешествие в мокрое болото. Да, готовимся к ужасу. О-оу. Свора злобных ведьм обитает в самом сердце этого мрачного болота. Они варят всевозможные зелья для архизлодеянина и его растущей армии. Если не найти и не победить их, злодеяне станут неодолимыми. Но ступайте осторожно, на болоте водится множество ужасных существ. Ну, кто бы сомневался. Если это ведьма, они будут зельками кидаться, блин, а это проблематично будет, я так полагаю. Ладно, 80 стрел. Маловато, конечно. Окей, они здесь помощнее, блин. Да, вот перевод, ну, конечно, такой. Мне тоже не особо нравится. Архизлодеяние, блядь. Что это за перевод? Какое-то эхо появилось у меня в этих... в чарках, блин. Что за эхо? Какие достижения? Где скрыты? Так, короче, пойдем по всем закоулочкам посмотрим. Потому что, блин... Ой, тут маленькие зомбики появились, да? Блин, они такие противные. В классическом Майнкрафте. Ну и тут тоже как бы не особо веселые. Быстро пекают. Видимо, потому что тебе пока неизвестны эти достижения, поэтому как только пройдешь, наверное, они появятся. Я так думаю. Что-то пока как-то тихо, ну-ка. Опа, ну понятное дело, ведьмы кидаются зельками, ясно. Воу-воу-воу-воу. Блин, они еще такие не слабые на самом деле. Да, с ведьмами придется повозиться. Вот они, домики ихние. Главное, прострелы не забывать. Неплохо, неплохо прилетает пока. Блин. Ай-яй-яй-яй. Блин. Здоровье падает, а зельки-то нет восстановиться. Да, тут без стрел вообще будет тяжко. О, подкинули стрел, слава богу, отлично. Блин, я понял, тут еще, короче, зелька медленнее восстанавливается. Весело будет. Чувствую, прям будет весело. Так.
не забываем про кнопки 1, 2, 3. Это что такое? 194. Что за цифры были непонятные? О, слизень, ё-моё, ха-ха-ха. Старый добрый слизень. Вот это прилетело им нормально. А, они еще и не сдохли. Ой-ой-ой-ой. Не, ребята, это действительно сложно. Приседает прям нормально на голову. Максимально надо стрелами убиваться. Слизни по классике распадаются на более мелких. Тратить на них стрелы, конечно, такое еще такси занятие. Они еще мощные, мать. Вот теперь я понял, почему здесь сложность такая. Сюда надо помощнее приходить. И кучу стрел с собой брать. О, арбалет, арбалет, арбалет. Блин, они еще когда в команде работают, вообще нормально у них получается. Одна в ближнем бою, другая в дальнем. О, она улетела в болото, отлично. Так, давай глянем, что за арбалет. 16-й, да ладно. Опа, забираем. Сколько урон? Урон в дальнем бою 23 на 3. Так, давай, короче, тогда отсюда снимаем чарку. И сюда кидаем. Бонусный выстрел. Что еще? Замедленный выстрел. Каждые несколько выстрелов попадается один заряд замедленного действия, взрывающийся через 1 секунду после попадания и наносящий 100% урона. Вот это берем. Нормально. Вот это нормальная тема. Уничтожьте зелье. О, сработал взрыв. Блин. А, стрел нету, блин, ай-яй-яй. А, зато прикинь, если взрывающийся кидаешь, и они 3 взрываются, вообще это супер. Просто супер. И вот взрывающиеся стрелы, я понял, что они вне зависимости от того, есть у тебя стрелы или нет, они срабатывают. И это хорошо. Отлично, вот это вот прикольная тема.
Стрелы, стрелы нужны. Мне нужны стрелы. Сила, сила. 30 секунд. Сила на 30 секунд. Да, блин, вот с этими зельками это, конечно, проблема, блин. Главарь. Блин, а? Нормально прикладывают, блин. Выхода другого не было, просто надо было берсерка включать. Ого! Ничего себе он сносит. Я немножко офигел от этого урона, который он мне нанес. Что за звук пианино, бля? Стрелы закончились, мать его. Бежим. Вот так вот, ребята. Вы не ожидали? О, вот они, два босса, блин. Так, что у нас? Срывающихся нет. Восстановления нету. Как с ними теперь бороться? Берсерк. Где еще один? Иди сюда. Куда ты ушел? Быстрее, пока у меня действует берсерк. Ну беги, братан. Жестко, блин. Какой еще злобный смех у них мерзкий, бля. О, 4 слизня, блин. Ну как с ним бороться без стрел, я не знаю. Выкупашку. О, нормально, смотри, приложил, да? Новый уровень, блин. Нет, вы меня не победите. Да, хотят обнимашек. Они так обнимают, что ты просто, блин, не замечаешь, как твои жизненные силы иссякают на глазах. Просто бам-бам, и все. Обнимашки. О, тут у нас котел с очередным зельем. И босс, зашибись. Берсерк. Просто монстр с берсерком. Руби, ребята. Оу. Вот это взрыв был, я так и не понял от чего. О, стрелы. Подожди, куда стрелы упали? Я же видел, они падали, блин.
Берсерк. Всех выносим нафиг. И бежим, бежим, бежим. Здоровье, здоровье просто улетает. Стрелы я, походу, профукал. Взрывчатка. Бам! О, смотри. Опа! Вы тоже это видите? Это же палаш. Редкая, 11 уровня. Ну-ка. Урон 27-39. Однозначно ставим. Вот это снимаем. И качаем палаш. Смотрим, что у него здесь есть. Паралич. Сейчас, погоди минутку. А то меня сейчас съедят тут. Со всех сторон просто смотри. С этой стороны, с этой. О, беда. Ну-ка, давай. Сейчас мы их соберем. И динамитом их. Да, один застрял. Блин, не могу посмотреть палаш прокачать. О, стрелы. Супер. Бля, почти убили. Так, давай, короче, палаш покачаем. Читаем, что у нас. Паралич замедляет моба после удара на 3 секунды. Прикольная тема, давай дальше. Буйство. После победы над мобом вы получаете шанс вероятности 10% кратковременно. Повысите вашу скорость атаки на 50%. Короче, либо замедление, либо ускорение. Давай, короче, ускорение. Посмотрим, как это работает. А мы, кстати, еще можем. Смотри, длительность на 10 секунд он, короче, повышает скорость атаки. Я согласен. Все. Сейчас просто еще и берсерка, если включить, это будет машина для убийств. Просто машина, блин. Мясорубка, блин. Вот палаш новая тема. Такого в Майнкрафте классическом не было. Новая цель, найдите котел. А это разве не он был? Бам, взрывчаточка. Ой, бля. Тупанул. Реально, блин. Заблокировали меня эти слизни, блин. Классно вообще. Не смог убежать. Ладно, ничего. Это же уровень сложится 5-й, мать его. Здесь ничего просто не будет. Так, а что у нас здесь тупичок получается, да? Тогда пойдем. Да. Тащу. Пошли сюда. Вот сюда надо взрывчатку запилить. Вот так вот, хорошо. Никто живым не уйдет. И я в том числе. Так, тут вход у нас. Подземелье. Или не подземелье. Оба-на, началось. Берсерк. Просто берсерк. А что за эффекты зернистости? Я не понял на экране. Вы что творите, ребята? Ой, этот появился, как его? Эндер. Это босс, типа босс, что ли? Оба, она, нифига он меня сносит. Это странник края, блин. Вы видели, сколько у него здоровья? А как с ним бороться-то?
Так, ну ладно, хорошо. У меня есть берсерк, у меня есть ботинки скоростные. Можно попробовать от него убегать. Но это, блин, на кнопки надо сжать просто, блин, с неимоверной скоростью. Я немножко это... в ахуе, так сказать. Самую малость. Просто. Да, братан, таких ты на обед ешь, базара нет, блин. Так, ладно. Значит, что, не забываем про стрелы, раз. Берсерка врубаем и скорость. Я способен, я могу. Да. Воу. Я бегу от тебя. Нет, ты не догонишь меня. Смотри, он куда-то исчез. На! Понял, бля, как я могу? Получил? Не догонишь ты меня. С ним рукопашку вообще лучше не сувать. Это, блин, жестко. Он прикладывает прям не по-детски. Да видишь, бахнул-то, а что толку-то, блин, нормально, мне тоже прилетело. Вот тебе и уровень сложности 5, блин. Так, ладно. Ждем зельку, восстанавливаем. Берсерка, пошли. Не, смотри, я только зашел, мне половину просто снес сразу. Это как вообще? Тут еще и слизень. Зашибись. Беги, брат, беги, ты сможешь. Он передо мной появляется. Последний шанс. Да ладно. А что, у меня последняя жизнь, и я проиграл. Тогда надо выходить. Сейчас. Надо с мыслями собраться. Не, ну как последний, бля? Это что, я сначала начну тогда, получается? Сейчас бахнем. Где ты? Иди сюда. Чуть осталось. Ну-ка, давай. Один удар. А ты думал, что? Тут насрано, что ли? Нет. Тут не насрано. Не, ну вот это уже жестко. Это жестко, блин. Фу. Почему свинья нам враг? Я не понял. Что там выпало? Глянем, давай. 6 уровня охотничий лук. Но у нас 16 арбалет. В принципе, нет смысла менять. Ой, блин. Я надеюсь, это босс был. Просто если их тут несколько, как бы, ну, блин. Будет очень весело. Бум. Супер. Ну-ка. О, мантия вызова обычная, 12 уровня. Подожди, но у нас 10 такая же была, да, вроде бы? Ну да, это просто 12. 42 здоровья, 42 здесь. Не, ну я все равно не поменяю вот эту свои доспехи лучника на эту мантию. Вот не уговаривайте меня вообще. Хоть даже и плюс 42 здоровья, блин.
А так, конечно, заманчивая тема. Блин. Надо оставить, а вдруг? Так, здесь что? Вон, вижу. Туда надо как-то попасть. Нет, это выход же, да? Это выход. Нет, нам сюда не надо, подожди. А что у нас сюда-то тащит? Или это все? Нет, не все, смотри. Кто-то еще здесь есть. А вот такой фейерверк вам нравится? А мне очень нравится. А что здесь ничего нету? Уже кто-то украл, да? А, это вот та свинья, короче, утащила этот сундук. О, вот это я люблю. Сундучки такие я люблю. Рассеивающий арбалет 10 уровня. Ну-ка, сейчас почитаем. Отличается он от нашего или нет? Так, урон дальнему 18/3, но у нас больше, походу, да. А у нас получается 23/3. Да я бы рад, она, видишь, сундук утащила, еще и это, что-то там возникает. Поэтому тут без вариантов. Но это, короче, хуже, чем наш. Погнали. Что дальше? Туда куда-то показывает. Ну-ка. Ну, короче, походу на выход тянет. Типа, все, странника завалил. Сундуки забрал. Или нет все-таки. Сейчас посмотрим. Не, на выход тащит. А, нет, смотри, что-то еще есть. Откуда она стреляет? Почему она может меня снизу долбить, а ее нет? Хотя нет. С моста достал. Так, пойдем, короче, по стрелочке. Что-то у меня вообще вот нету здесь желания по закоулкам шляться, потому что, блин, всякие странники края, блин. Очень тяжело с ним бороться, блин. Вверх куда-то теперь. По мосту, что ли? А, не, вот сюда, да? Как насчет фейерверка? Ай! Понял тебя. Слизняк, наш добрый друг. Иди сюда. Вот так. Смотри, красота какая, да? Фейерверки мне нравятся. Все,
стрел нету. До свидания. Прилетели. Мать его. Что делать, что делать, что делать? Где взрывательный? Давай, взрываем. Берсерка. Оп, смотри, на запчасти просто разбирают. Берсерк — это просто мега тема. Теневое зелье. Идем по-тихому, никого не трогаем. Да как их можно не трогать? Они же такие просто молодцы. Вот здесь потрепали меня, нормально, блин. Сейчас надо, блин, ждать, пока восстановится это зелье, блин, опасно идти дальше. Вот малыши, а? Вроде малыши, блин, а тоже прикладывают нормально, блин. О, успел. Бля, я так и знал. Ой, а здесь-то некуда бежать. Здесь-то бежать некуда. Как вот с ним бороться? У меня стрел нету, у меня даже стрел нету. Блин. Хрюкает он там. Так, для начала, короче, надо поляну зачистить, чтобы не было посторонних у нас. Поляну зачистим и попробуем. Ну, блин. Странник это, конечно. Выносит на раз просто. Беги, Форест, беги. Да, блин. Спасите, помогите. Ай-яй-яй, ай-яй. Да не, ну он просто, блин, я не знаю, как с ним бороться. Бегите, глупцы. Бегите, голубцы. Хорошо, хоть ботиночки быстро вас регенерируют относительно, блин, можно вовремя нажать и свалить. Ай, блин, какой он, блин. Берсерк, давай мне берсерка, блин. А так, ты не ожидал, да, такого? Такого не ожидал ты поворота? Ну-ка. Сейчас я тебе, сейчас. Подожди, сейчас, немного еще. Еще немного, потерпи. Сейчас еще пару берсерков, блин, и пару стрел. И ты труп. Ну где ты, Не, ну нормально он мне прикладывает. Давай, братан, ты сможешь. А такой, как тебе поворот? Нормально, не нормально? Ну-ка, блядь. Еще главное не затупить. Я вообще в напряжении просто. Нормально он мне сносит где-то 30% за один удар. КП. Где там наша мантия, которая плюс 46 дает? Ой-ой-ой. Только ботинки меня и спасают, блин.
Получил? Как тебе? Нравится? А мне тоже нравится. Уже вовремя уходит, зараза. Так, ждем берсерка. А такой как тебе вариант? Ждал такой, нет? Вот так вот. Я смотри, что умею. Ты меня просто так не возьмешь. Ну, получил? Как тебе? Не догонишь ты меня. Ну давай, ракету. Как тебе? Нормально? Ну, блин. Ты что думал, тут лохи, что ли, собрались? Красава, просто молодец. Я понял, как с ним бороться. Все. Так. У нас +1. Можно это куда-то потратить. На арбалет мы это не сможем, потому что там нужно нам второй, да, 2 минимум. Поэтому на палаш тоже на это не сможем, блин. Ну, поэтому придется ждать. А ботинки можно зачаровать? Нет, ботинки нельзя. Так, ладно, все, живой будет. Но у меня что-то такое подозрение, что это не последний. Мне кажется, здесь их нормальное количество. Так, это что, выход типа? Подожди, давай дальше пройдем, посмотрим. А, здесь тупик. Так, сюда давай. Какой-то котел надо найти с опасным зельем, короче. Которое это архизлодеяне, короче, используют для того, чтобы становиться неодолимыми. Я все помню. Архизлодеяне неодолимые. Это же надо было так перевести. А что, здесь тупик, здесь ничего нету. Ну и что, на выход, что ли, идти? Не, нормально они мне предложили. Это что такое вообще было? Ясно. Как вам фейерверк? Вам нравится фейерверк? Ой, блядь, сколько их тут? Не-не-не. Беги, Форест. Всем до свидания. Приходите еще. Так, я не понял, это мы котел случаем не пропустили в подземелье, а то сейчас окажется, что мы там должны были его найти. Блин, мне это не очень радует. Все было зря, что мы двоих странников зря завалили, что ли? Ну, здесь уже, да, гораздо сложнее играть. Как-то уже стремновать. Табличка, что там написано? Туда идти туда, котел там? А, нет, там просто черепок с костями.
Как насчет фейерверка, ребята? Блин, у нас зельки тоже больно бьют. Получите, получите все. Да что ж ты, блин. На месте вообще нельзя стоять. Блин, зря берсерка использовал. Бэм! Ну как тебе такое, Илон Маск? О, ран. Фух. Меня уже здесь никто не остановит. Блин, а? Получите, получите. Еле выжил, короче. Блин, вообще. Так. Все у нас нормально пока, да? Регенерация идет, теневое зелье работает. Сейчас ждем берсерка и вперед. Ой, я в стоп, короче, зарядил фейерверк. Да ладно, блин. Это я лоханулся. Ну-ка, берсерк, лобаем. Всех. Да, так вот. О, мы тут зелье пропустили. Ускорение. Сейчас мы ускоримся. Сейчас ускорим все. А к такому вас судьба жизни готовила? Вот, кстати говоря, тыква наконец-то появилась. Ну вот здесь я напрягаюсь просто. Я здесь напрягаюсь вообще. Так, ну что, мы правильно идем, да? По стрелочке, по стрелочке. О, какой-то лагерь. Припасы. Ага. Хлебушек, стрелы, отлично. Это, видимо, лагерь неудавшихся героев, которые здесь уже были, но не смогли пройти этот уровень. Но это не про нас. Так, давайте все сюда, ребята. Сейчас у меня для вас сюрприз есть. Кучку только соберитесь. Вот, отлично. Под грибами он, конечно, рубит всех направо-налево вообще. О, все, я понял. Вы видели этих скелетов? А, вот он сундук, смотри. Так, значит, осталось только разобраться с этими скелетами. С мощными. Ой, они сильные, блин. Так, ладно, сейчас мы их запилим. Попробуем, по крайней мере. Ну да, мощные. Их только надо, короче, под грибами валить. Ну, либо
либо взрывчаткой. Ну что, смотрим. Арбалет Арфа Мон уникальная. Ну все, я непобедим. 21 на 3, да ладно, у меня и то 23 на 3 арбалет старый. В чем у него уникальность-то? Шанс рикошета, множество снарядов. Тут множество снарядов, здесь нет только шанса рикошета. Подзарядка этого арбалета электричеством сильно меняет звук выстрела, и что? А, смотри, у него чары, кстати, какие блатные. Ну что, попробуем? Хотя не знаю, здесь 16, здесь 14, блин. Что в нем такого? Шанс рикошета. Что-то, блин, сомнение. Короче, не, можно попробовать, короче, закачать то, что у нас есть, единицу вот эту, да? Увеличение скорости каждого последующего выстрела. Сброс 1 секунда после атаки. Что еще? Отравление. Облако, понятно. Бронебойность, понятно. А вот это что? Увеличение. Так, это у нас уже было. Дикая гонка. Попадание во врага дает шанс повернуть его в бешенство, заставляя без разбора атаковать всех подряд. Вот это, кстати, тема. Вот это я возьму, пожалуй. Попробуем, посмотрим. Ну и что, это получается не финал еще. Я думал, здесь зелье, нифига. Это только промежуточный этап. Ну где там бешенство-то? Чего оно не срабатывает? Ну это не бешенство, это я выстрелил фейерверком. А, вон, сработало, кстати. Одна ведьма, короче, начала своих валить. А это хорошо. Вот бы еще слизень, блин. На своих бы нападал, было бы классно. А как мне нравится фейерверк, а? Это все-таки классная тема. Кто не уйдет от возмездия, ребята? Всем достанется, не переживайте. Можете выстроиться просто в очередь и ждать. Побежали, побежали, ребятки, блин. Это что вообще было? Обычная мантия вызова 6-го, но это фигня, у нас и то, короче, есть. И мы ее даже не одеваем. Опа, ну-ка. А, ну здесь просто изумрудики. О, и еще один. Зелье ускорения. Окей. Походу сейчас будет какая-то битва, нет? А, нет, стрелка вверх. Значит, нам... А здесь, походу, делать нечего уже. Пошли туда. На всякий случай держим... О, ну все, я понял. Это битва финальная. Разбейте котел. Испорченный котел. Ясно. О, блин. Кадавры побежали, да? Веселуха началась, ребята. Блин, я не знаю, у меня даже тактики нету, как с этим бороться.
Можно попробовать издалека, конечно, пострелять. Но, блин. Вот ни разу не весело, если честно. Веселуха пошла, но не весело, блин. Смотри, прикладывает нормально, короче. И походу придется отбегать каждый раз, потому что здоровье-то не восстановить. Блин. Как к ним подобраться, а? Врубать берсерка, подбегать, долбить и убегать на скорости. Как вариант, да? Попробовать. Либо издалека стрелами похерачить просто. 38 стрел всего. Да. Прикладывать нормально. А он еще и восстанавливается. Я ему немного урона нанес, прикинь, а он восстановился. Что-то у меня вообще идей-то и нету. Что с этим делать-то совсем? Одно радует, что стрел прибавилось. Вот смотри, я ему урон нанес незначительный, да? Смотри. Вот он сейчас восстановится. Или нет? Так. Окей. Хорошо, если не восстанавливается, значит мы потихоньку сможем его разобрать. Так, взрывчатку тратим чисто на котел. Новый уровень, отлично. Получено очко зачарования. А давай посмотрим, может мы что-то можем это использовать. Например, вот этот вот лук прокачать. А, у нас одно, а нужно два, да? Хорошо, тогда пока не будем. Нифига себе они... Я думал, будут еще жизни. Почему опять у меня все вылетело? Что за фигня? А это что, по новой проходить его теперь? Да вы гоните, блин. Печаль, беда, что я могу сказать. Так, ладно. Это все разбираем, это не надо нам. Вот это однозначно. Может, все-таки попробовать использовать эту вот мантию. Ножи я не буду использовать точно. Так. Давай посмотрим, что у кузнеца есть интересного. Доспехи исследователя пещер. Доспехи исследователя пещер популярны среди смельчаков, спускающихся в мрачные глубины верхнего мира. Аура увеличения ущерба от оружия плюс 20 предоставляет вам питомца летучую мышь. Окей, давай посмотрим. Плюс 55 здоровья. Аура увеличения ущерба от оружия плюс 20. Так, а у нас 30 здоровья, аура скорости перемещения. Ну тут урон в дальнем бою плюс 30, блин.
Не знаю даже. Попробуем. Давай попробуем. Если не пойдет, поменяем. Это несложно, да? Рекомендованная сила 10, ваша мощь 11. То есть, короче, наш уровень 3. Мы пытались пройти на 5, блин, и все провалилось. Ну что, еще разочек пробежимся. Сейчас по-быстрому. 3 жизни, короче, надо запомнить. Всего 3 жизни, надо экономить. Блин, 2 странника завалил. И все зря. По-моему, сложнее странников ничего не было, блин. Так. Новый костюм. Пробуем. Сейчас просто спидраном, бля, пробежимся. Правда, со странниками придется повозиться. Не будем никуда забегать. Блин. Что-то самонадеянно я остался в этом облаке яда, блин. Спидран не получится, походу, да? Костюм вообще не тащит, блин, не тащит. На костюм надо пенять, да, когда что-то сам не можешь. Просто говоришь, да, что-то снаряжение говно, оружие говно вообще. И все. Блин, сколько же их там, а? Тут прям место для фейерверка нормального. Так, берсерка включаю. А нормально, сейчас пробежим, бля. До свидания. Блин. Лошара просто. 2 жизни, бля. Наверное, рановато я 5-й уровень сложности ставлю, конечно, но надо испытания проходить. Что там на этом? Надо на рекомендуемом делать, да? Рекомендуемый — это значит, что вы однозначно пройдете. А мы не ищем легких путей. Сколько же нас здесь? Стрел нет.
нету. Зашибись, блин. Давай поменяем, короче, эту одежку. Что-то мне стремновато в это идти. Ого! Нормально он мне приложил. Эти тоже монстры здоровые, блин. Они вроде как бы... здоровья-то немного у них, но вот сила удара, блин. Безумная просто какая-то. В бронике вот эти вот. Ой. Какой-то арбалет выпал, сейчас посмотрим. Так, а что толку стрел-то нет у нас? Нифига. Так. Ну это понятно. Вот этот вот выпал, да? Но это обычный, короче, 22/3. Не прокачанный ничего. Я все-таки поменяю вот этот вот арбалет. Так, а что если нам отсюда снять, короче, дикую гонку отсюда, да? Блин, я так понимаю, у нас, короче, если я забрать нажимаю, у нас же оружие само исчезает тоже, да? Ну, в принципе, пофиг, короче, давай. И вот это сейчас прокачаем. Какое у нас тут стояло? Замедленный выстрел. Вот, давай. Каждый 4-й выстрел у нас будет взрывающийся. Короче, нормуль пойдет. Только стрел нету. Сейчас надо стрелы раздобыть. Мощный, блин. Оба, да. Беги, беги, братан, беги. Ай. На месте вообще стоять нельзя. Да ладно, блин, какие-то слизни, блин. Что-то в прошлый раз, мне кажется, легче было, не? Что-то перебор какой-то здесь прям. Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Как я со странниками бороться буду? Блин. Одну жизнь уже просрал. Возможно, но, блин, одну жизнь-то я уже профукал. У меня всего 2 осталось.
побежали, ребята, вы чё, бля, серьезно? Ай, где переход? Сейчас, подожди. Да вот стараюсь, но, блин, я не думал, что всего 3 жизни, короче, что-то... Если бы я помнил об этом, я бы, наверное, как-то поаккуратнее играл. А я что-то подзабыл, что последнее, короче, увлекся, и все. Ой. Блин, эти ведьмы, они, блин, самые противные здесь вообще. Ух, так. Сейчас я вас всех на шашлык порублю, блин. Нормально приложили. Вот мне нравится, что есть взрывчатка, блин, надо его прокачивать до максимального уровня, короче. И нормальная тема будет. Не та взрывчатка, которая у нас на первой кнопке, а именно на арбалете. То есть вкупе с вот это, короче, первая кнопка, да, и на арбалете нормальный эффект будет. Твою мать, беги! Блин. Ой, бля, опять чуть не просрал все, блин. Жалко, что стрел нельзя ни делать, ни покупать. Было бы вообще классно. Это было бы на изи, наверное. Купил там, блин, я не знаю, штук 500 и все. И идешь себе потихоньку отстреливаешь, никакого ближнего боя. Ну так было бы, наверное, интересно. Смотри, половину сносит нафиг. Хорошие вот эти у него удары, блин, вот это вот в броне в зомби. Блин, половину, он даже больше сносит, чем странник. Вроде такой безобидный, как сечет, так все. Давай посмотрим, что там у нас. Новый уровень. А почему у меня очки вот эти вот не прибавились? Или... Смотри, кстати говоря, у меня новая этот палаш редкая, подожди. Вот. 38,56, 27,39. Вот это, короче, надо сейчас качать. Когда я его только выхватил, я так и не понял. Сейчас мы его вкачаем. Сейчас будет тема, блин, просто. Что-то, короче, закрытое, непонятное. Так. Короче, вот это разбираем. А вот это качаем. 4 у нас единицы есть.
Сейчас смотрим, что у нас здесь. Поджигает мобов на 3 секунды, причиняя постепенный урон. Так, а это... Собирайте больше изумрудов спавших врагов. Но это так себе фигня. Давай вот это, короче, получается. Вот. Будем поджигать. Так. И ее надо поставить. А то сейчас побегу, блин, с голыми руками, блин, красавчик вообще. Вот этот вот 18, 26, 65. Блин, вот этот тоже хороший лук. Слушай, смотри, 26-65, а у нас стоит 23/3. То есть, получается, в сумме, ну, тоже неплохо, но они разлетаются. А это одна стрела, короче, 26 дает, да? Нацеливание атак питомцев на мобов. Этот зачарованный лук укрепляет связь между охотником и его животным. Давай попробуем. Посмотрим. Он, конечно, не зачарованный. Но мы сейчас просто протестируем. Если нормально пойдет, может быть, и чернем его. Не, ну сейчас таким палашом мы сейчас всех тут раскидаем. Так, это нам надо все-таки вот здесь вот пройти, да? Неплохо, слушай, неплохо, очень даже неплохо. Да, они не взрываются, но эффект не хуже, блин. Тут главное, чтобы стрелы были в наличии. Изумрудики, классно. Я не понимаю, что у него там появляется над головой, что это значит. Это мишень? Не мишень, что это? Типа, эти все стрелы в одно место летят? И еще вот что, видишь, арбалет стреляет 3 стрелами, и они все 3 взрываются, когда ты запускаешь вот этот вот зачарованный фейерверк вот этот. А здесь только одна, вот это минус, конечно. Блин. Поэтому давай, наверное, пока вернем назад. У него эффект гораздо лучше, понимаешь, вот 3 стрелы взрываются против одной. С этим не поспоришь вообще. Да. Он хоть и мощный, этот лук охотничий, но, блин. А поджигает, смотри, этот палаш-то поджигает хорошо. Так, этот что застрял? Что-то я не понял, я вернулся, что ли? Да, походу я вернулся. Ну, а в ту сторону надо идти. Только где выход, блин? А, сюда? Нет? Нет, не сюда. Как туда выйти-то? А, все, я понял. Короче, здесь мы котлы уничтожили, теперь он нас ведет в этот, в этот подземелье, все. И здесь... А, нет, еще не здесь, в стороне края. Вот здесь вот, блин. Так, ну что, надо подождать. 18 стрел всего, мало-мало. Надо подождать, пока у нас отрегенятся наши чарки, да? Сейчас заодно посмотрим, может, что-нибудь интересное найдем.
Одна единица, блин, еще бы одна была бы. А, нет, еще две надо, чтобы улучшить до максимального. Так, ну что, с Богом? Блин, 2 жизни осталось. А где он? Что-то его нету. Или это еще не здесь? А, это еще не здесь, походу, да. До этого места еще дойти нужно. Вот он. Блин, вот он, вот он, вот он, вот он. А что-то генерация-то другая, походу. Блин, я что-то не узнаю этих мест. Да как я так принимаю это все, блин? Опа, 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 вот он, блин. Ай-яй-яй-яй. А! Фух. Ой. Хорошо, что здесь можно выбежать, блин. Это, конечно, нечестно, но делать нечего, блин. Так. Ничего нового у нас не появилось, да? Я не понял, это у меня минус жизнь была? Блин, про количество жизни информации никакой нету, да? Или нет? По идее, я должен был с сердцем с полным начать, да? Если бы минус был бы. Не, ну это жестко вообще просто. Ох. А, нет, вот она, вот информация о жизни. Да, 2 осталось, как и было. Видимо, я просто упал и меня перекинуло в другое место, и все. Надо зачистить, надо от этих ведьм сейчас избавиться, потому что они очень сильно мешают. Бля, опять вообще на нуле практически ушел, блин. Не успел стрелу использовать на взрывчатку, блин. Надо на горячие клавиши поменять. Не 1, 2, 3, а на мышке поставить. Не успеваю нажимать, блин. Бля. Да как он меня так прикладывает-то, блин? Я даже ничего не успеваю сделать. Я уже в минусах просто. Что происходит, блин?
Еще второй, блин. Дальше. Ну, с тем-то я примерно понял, как бороться. Там можно побегать вокруг. А здесь ты не побегаешь. Здесь неудобно очень, блин. Локация такая. Здесь только выбегать, все. И, бля. Вообще, короче, не варик. Не, ну с одной жизни я точно не пройду. Блин. Надо, блять, умудриться. Так, что можно снять, чтобы прокачать? Да ничего, ни хрена, да? У нас тут, в принципе, больше ничего нет веселого. Печаль, беда. Просто, пацаны, ребята, блядь, что делать? Одна жизнь, бля. Одна. Ну, допустим, ладно, в принципе. Но это ничего не меняет. О, стрелы. Какой-то, блин, положительный момент. Так, куда дальше? Не, ну надо пройти, надо собраться, и одна жизнь осталась. О, стрелы прилетели. Классно. Не, ну с таким вооружением, блин, грех проиграть. Сейчас вот нормальный арбалет, нормальный палаш. Только не тупите просто. Бам, и все. Смотри, каждая четвертая стрела взрывается.
Ой, да ладно, балаш обычный, зашибись, блин. Вот как раз мне его сейчас не хватало, блин. Лучше бы стрел подкинули. Так, как туда пройти-то? Так. Что-то я этого не помню. Подожди, а где этот? Там же странник еще должен быть. Пойдем назад. Где странник второй? Блин, ну его нафиг, пойдем куда ведут. Пока живой, да? Ну да, в принципе, зачем он мне нужен? Я же уже один раз прошел его, я не пойду больше. Если он здесь, конечно, он может быть дальше. Может, что-то подзабыл. До котла нам надо найти, да я... блин, ты чё? Какой-то мощный, у него какие-то 2 лука, что ли, блин. Или мне показалось. Ого. Да ладно. Неплохо предложили. Блин. Но у меня все равно нет идеи, как с котлом справиться. Блин, прям не знаю, блин. Хорошо прикладывают так вообще. Деваться некуда, блин. О, стрелы. Так, куда нам идти? Она в ту сторону. Ага, понял. Чисто.
сундучок. Ну-ка, ну-ка, что там? Палаш. Обычный, 13-го. Я что, блядь, коллекционировать, что ли, теперь буду? 13, 14, 15. Полный набор, блядь. Так, короче, надо разобрать их, чтобы они у меня место не занимали. А это что такое? Целитель душ лечит наиболее раненого союзника поблизости, включая вас. Так. Окей. Тогда. Он у нас получается вместо стрелы. А почему он не активен? Или он... это пассивный? Что-то ничего он не лечит. Ну-ка еще раз. Наиболее раненого союзника. То есть, короче, когда совсем хреново будет, он начинает работать. Окей. Так. Ну, я не знаю, блин, есть ли смысл его использовать вместо стрел? Может попробовать тогда стрелы поставить назад, но его поставите вместо ботинков, да? Потестируем. А тут у меня какие-то клыки мороза у меня появились, блин. Ну-ка, ну-ка. Урон в ближнем бою. 18, подожди, сейчас разберемся. Урон в ближнем бою 18 замедляет мобов оружия в каждой руке. Но, блин, у меня все равно палаш круче. 38-56. Повышенная дистанция ближнего боя. Палаш миньонов безымянного — это стильное опасное оружие. Опасное, ну да, оно не такое быстрое, как, скажем, вот эти ножи. Но это, блин, уникальная вещь. Давай попробуем. Чисто, ну, я не знаю, разочек. Кого не запилить. Сейчас по ощущениям посмотрим. Ассасин такой. Хоп-хоп-хоп. Так его все равно надо нажимать. Я думал, он пассивный, короче, этот амулет. Нет, он, видишь, не пассивный, нифига. Так, дайте мне какого-нибудь моба. Нормально. Блин, он очень быстро работает, кстати говоря. Даже не знаю, блин. Неплохо разбирает на самом деле. Мне нравится, надо попробовать. Подожди, я же в прошлый раз с этой стороны подходил. Туда шел. Почему он меня сейчас по-другому ведет? Этот лагерь, мы же с этой стороны заходили. Я помню. Чё за фигня? Нормально, на запчасти разбирает, так неплохо. О, еще и новый уровень, вообще шикарно. Что-то, мне кажется, есть смысл их прокачивать. Разобрать палаш и прокачать их.
Если еще и берсерка врубить, блин, мне кажется, это вообще просто машина для убийства. Тут работает как машина, блин, такой робот, блин. Так. У нас есть 2 единицы, допустим. Давай попробуем их качнуть. Что у нас тут есть? Гроза. Шанс 30% вызвать удар молнии. Кстати говоря, нормальная тема. Это что у нас? Это поджигает, а это эхо. За некоторыми вашими атаками моментально следует еще одна атака. Блин, я даже не знаю. Буйство вот тоже, кстати, хорошая тема. Огненная форма. Это такая же, как здесь. И оглушение. Шанс временно оглушить врагов. Я даже не знаю, блин. Давай вот это попробуем. Так, что у нас есть что-нибудь на откат? Блин, вот этот палаш жалко. Потому что, может быть, он нам пригодится. Ну ладно, не, давай, короче. Забираем. Качаем вот эти ножи. Все. Бля, сейчас будет просто как берсерк всех херачить. Сейчас посмотрим. Все. Я понял, короче. Мы в прошлый раз вышли с этой двери и пошли наверх. То есть у нас странник здесь, блин. Так. Ну-ка, давай посмотрим. Где-то здесь он должен быть. А что-то здесь все закрыто. Блин, значит не то что-то. Кинжалы офигенные просто офигенные. Еще и качнул их. Они, у них мощность как бы небольшая, но у них скорость большая, высокая. Они за счет этого могут конкурировать с палашом вообще на равных просто. И если еще берсерка включить, он как машина работает, блин, просто. Это прикольная тема на самом деле. Какие-то уникальные морозные какие-то там. Ну, сейчас покажу, смотри. Клыки Мороза уникальные, короче. Клыки Мороза называются. Я теперь как ассасин, блин. Хорошо, что он от своих стрел, который взрывается, урон не получает, блин, иначе было бы капец. Так, ну чё, котел? Котел. Вот, блин. Одна жизнь. Одна жизнь. Ребята, я не знаю, короче. Здесь засейвиться нельзя, ничего нельзя, поэтому... Не, нормально прикладывает. Я не знаю, как. Я вообще, мне вообще даже вариант, как это все разбить. Не, ну как, это вот эти слизни, блин, ядовитые, это невозможно просто. Выносят на раз просто. Ну хорошо, вот как вариант вот этот вот медальон использовать, ладно, понял, допустим. Но все равно надо как-то аккуратно, блин. И стрелы 90 штук есть, в принципе. Попробовать как-то подобраться к нему. Не, ну это жесть.
медальон так быстро срабатывает? Прикинь, я могу за 2 раза, просто я восстанавливаю свое здоровье полностью. Это меняет все. А, нифига, смотри, слушай. Что-то странно, он как-то работает. А, я понял, он, короче, восстанавливает, когда у тебя совсем мало здоровья остается, тогда он действует. А когда где-то половина, он нифига не срабатывает. Я сейчас все стрелы раскидаю, короче, и у меня вообще не останется вариантов, как завалить этот котел голубой, блин. Ну, допустим. Эти слизни, блин, очень много урона наносят. Блин, увлекся. Так, все, надо собраться. Последний шанс, последний, мать его, шанс. Блин. Какая ответственность. Погоди, давай еще посмотрим, что-нибудь можем разобрать. У меня 2 очка. Мне надо хотя бы одно. Но у нас не с чего брать. Так, 42 стрелы. Надо как-то поаккуратненько. Вот эти слизни прям выносят нормально. О, блин, динамит. Его надо как-то брать. Ай! Зачем я его бросил? Еще этот забор специально поставили, чтобы заходить, блин, со стороны. Так, надо понять, короче, как он работает. Вот у него загорается огонь, и после этого начинает выстреливать слизнями, так? Они на какое-то время появляются, а потом сами исчезают. То есть получается, что в момент, когда он потух, его можно нормально атаковать. Блин, ну это надолго будет. Надо как-то какую-то тактику выработать. Близко к этим уродам я подходить не хочу. В последняя жизнь, блин, они очень сильно выносят. Очень сильно. А стрел-то у меня осталось всего ничего. Но я еще взял. И это радует. Так.
Давай с этой стороны попробуем зайти. Так, вот сейчас нормально урон нанес. Да блин. Надо, знаешь, как вот еще попробовать тему, короче. Вот он стреляет туда, где ты находишься. Слизнями этими, да? Вот сюда он накидал, допустим, кучу. Раз, мы с этой стороны подошли. И закинули туда, раз. И убежали. Чик, как вариант. Да блин, последняя жизнь, да, уже нельзя умирать вообще просто никак. Еще и сложность 5, блин, это ужас. Просто один контакт со слизнем, это все. Нормально выносит. Вон, смотри, накидал она здесь. Так, сейчас попробуем по кругу оббежать, посмотреть. Динамит валяется. А, блин, я туда не подойду просто. И это что такое? Арбалет, так надо посмотреть, что он там из себя представляет, может хороший. Вот это тут, 16-й. Ну, такой же, как у меня. 23/3, да, множество снарядов. То же самое, только не прокачанное. Ой, яблоко. Короче, я понял, надо минимально в ближний бой стараться вступать. Но, блин, это нужны стрелы, короче. Со стрелами, блин, напряг. Иногда они, конечно, выпадают. О, отлично. Ну вот если они так будут периодически выпадать, то нормально. Тогда мы протянем. Увлекся, так, осторожно. Так, у нас еще с этой стороны, кстати, есть пространство. Здесь можно бегать. Блин, слизни это, конечно, что-то еще.
беги, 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 братан, беги. Амулет выручает, амулет реально выручает просто, блин. Это вторая зелька. Так, надо передышку сделать. Хорошо, что он не восстанавливается. Так, нормально, вроде половина есть уже почти, да? 23 стрелы, блин, если сейчас не выпадут стрелы, будет, конечно, проблема все это сделать. Да как я его возьму? Он же рядом прям лежит с этим, с котлом, блин, опасно очень. Нормально, во. Хорошо приложила. Стрёмно, стрёмно, вообще прям стрёмно. Четыре стрелы, блин, 4, блин. Где стрелы? Кидай стрелы, ёпта. И чё, блин? И ты игра за кого? За меня или за котел какой-то сраный? Все, стрел нету. Нету стрел, блин. Так, ну и все, сейчас только один вариант. Ждать, пока восстановится вот эта чарка взрывающаяся, и все. И летит, кидать, и все. Больше никак. Со слизнями бороться на компашку как-то вообще не вариант. Вообще просто не вариант. Яды очень мощные. Ну вот что он отнимает, смотри, вот один слизень нормально, процентов 10, наверное, отнимает здоровье. Опасно. Можно, конечно, под берсерком залететь, попробовать. Нормально, не, ну половину я вот потратил, чтобы 4 слизней завалить. Ну, не, ну это никуда не годится. Стрелы, нужны стрелы. Сверху? Давай посмотрим. Да не, оно и там-то не попадает особо. Вот здесь вот что ли ты имеешь в виду? О, буйство, сила, зашибись. Еще бы стрелы дали бы. Бля, как я вовремя-то нажал, а? Почти меня уложили. Мне стрелы нужны, ребята, мне нужны стрелы. Справа ты имеешь в виду? Вот здесь вот? О, откуда-то стрелы появились. Где их подобрал-то?
очень долго все, блин. Ну, 1/3 осталась, надо терпеть. Сейчас мы его добьем. Сейчас добьем. Еще бы один динамит вылетел бы, было бы классно. Ого, нормально приложила, блин. Чуть не про это, не просрал все. Ну, будет фиаско, если на последних этих я умру. Тащу, да. Главное не затупить. Главное не затупить, блин. Чуть-чуть осталось. Давай, ты сможешь, брат, ты сможешь. Одна стрела. Ой, блин, весь на нервах я, блин, вообще просто. Давно я так не играл, ни в чем, блин. Понял тему? Смотри, короче, если мы далеко отходим, вот давай сейчас проверим. Вот я отошел сюда, ты видел, когда я подошел, там не было никого, он начал по новой все генерить. Мобов и слизней. Чисто проверим. О, видишь, тын-тын-тын, по новой все появилось. Да, вот, смотри, что творит, а? Вот это да. Как машина работает просто под берсерком. Ну-ка, иди сюда. Блин, спасает амулет реально. Что-то, блин, не уменьшается у него. Я вроде попадаю по нему, а ни хрена не уменьшается. Ну-ка, давай сейчас контрольно. Есть, все нормально. Главное поближе подойти, чтобы все три залетели стрелой. Тогда будет нормально. Чуть-чуть осталось, блин, надо собраться, все. Не дай бог сейчас просрать, это будет фиаско года просто. Потом, блядь, можно клипы делать с этого стрима, блядь, и ржать над ним. На мемы растаскивать, да? Блин, просрал выстрел, блин, на мобов все ушло.
Давайте стрел мне подкиньте. Че, вам жалко, что ли? Восстановился. Блин, зараза, как он это делает? Чуть-чуть восстановился. Ну ничего, мы тебя все равно добьем. А куда ты не денешься? Сейчас в упор побегу, к его выстрелю прям в лоб. О, супер. Вот это приложило. Ну и все, еще, короче, пару раз, походу, и все. Главное не обосраться. Так, ну что, побегаем сейчас с той стороны. Все, еще разок. Еще разок. Не надо, блин, соберись, возьми себя в руки. Не надо геройствовать. Спокойно, спокойно работаем, как и работали. Да ладно, все же, нет? В смысле? На нулях же он. Ты чё? Как так? Значит, еще разочек сейчас зарядим. Ой-ой-ой, так, давай. Все. Красавчик. Смотри, нифига себе тут. Арбалетик, надо сейчас глянуть, что за арбалетик. Динамит, блин. Зачем мне сейчас динамит? Так, давай глянем. Что за арбалет? 20 уровня, 29 на 3. Нормальная тема, надо, короче, вот этот сейчас забираем. А вот этот качаем. Качаем, только на чем мы его будем качать? Сейчас посмотрим. Увеличение выпущенный снаряд разрастается. В полете понятно, это было у нас уже. Мощь, повышение наносимого стрелой урона. А у нас там что, взрывающаяся фигня была, да? Бронебойность. Блин. Вот только это остается, тут вариантов нету. Повышение наносимого стрелой урона. Все, максимально прокачали, 33% плюсом. Так. А это тогда что, разбираем? Это тоже нам не нужно. Вот это вот тоже можно разобрать. Все остальное пока оставим. Пусть будет. Теперь еще надо как-то выйти, а то, мне кажется, это еще не конец. Или конец. Все. Красавище. Блин, все пальцы сломал, блин, пока нажимал эту. Так, уровень 13, исцелено 89, нанесено урона 97574, открыто 75% сундуков, потеряно 3 игрока. Давай посмотрим, что дадут. Интересно, может быть, что-то прикольное. Тотем регенерации — это деревянная статуэтка ручной работы, излучает тепло, как от потрескивающего костра, исцеляя собравшихся вокруг путников. Так, а ее что, с собой надо носить или что? Ну-ка. Да, ее по ходу нужно вставлять.
Да. То есть прощай, берсерк, блин. Отдаем все на регенерацию, да? Арбалет. 15 уровня. Ускоренные снаряды. Давай посмотрим. Значительно увеличить. Это не то. Вот. Урон в дальнем бою 34. Ускоренные снаряды. Но, блин, у нас 3 стрелы, а здесь получается 1. Как бы вообще. Тем более он у нас здесь прокачан суперски. Поэтому фигня. Надо разбирать. Так, давай глянем, куда мы еще можем пойти. Каньон кактусов. Ага. Вот, смотри, максимальный уровень сложности можно поставить. Но это будет жестко просто. Так, что еще? Тыквенные пастбища тоже. У нас, короче, все, смотри, на максимум. То есть можно максималку выбирать. Так, ну суперски. Ну все, ребят, на этом заканчиваем на сегодня. Спасибо всем, кто смотрел, всем, кто дельные советы давал по ходу игры. Увидимся, наверное, с вами теперь завтра. Да, и подписывайтесь, чтобы ничего не пропустить. И все, всем удачи, всем пока, до встречи в эфире.